하나님 감사합니다. Господь Бог, благодарим Тебя. 저희들 구속하시고 주님의 교회 가운데 참여케 하심을 감사합니다. Благодарим, Господь, за искупление наше и что дал нам участвовать в Церкви Твоей. 주님이 주신 천국의 소망 가운데 합당하게 살아가도록 말씀으로 우리의 삶을 인도하여 И 주시옵소서. Словом Твоим, Господь, руководи нашей жизнью, чтобы мы жили достойно упования на Царство Небесное. 주님 다시 만나는 그날 잘하였도다 착하고 충성된 종아라는 칭찬을 받을 수 있도록 일깨워 주시옵소서. И пробуждай нас, Господь, чтобы мы жили так, что когда встретимся с Тобой, чтобы были достойны похвалы от Тебя, чтобы Ты сказал: хорошо Ты сделал, верный и добрый раб мой. 특별히 이 특별히 교회 가운데 함께 하시고 이 교회를 통해서 하나님의 뜻을 속히 이루어 주시옵소서. Особенно, Господь, пребывай в этой церкви, Твери, Господь, и пускай все Твои планы по отношению к этой церкви как можно быстрее исполнятся. 이 자리에 함께한 형제 자매들 주님의 역사에 귀하게 쓰임 받을 수 있도록 은혜 베풀어 И дай 주시옵소서. благодать, Господь, всем братьям и сестрам, которые сегодня находятся в этом месте, чтобы они были использованы как драгоценный сосуд в Божьем деле. 특별히 우리 발레리 형제님 속히 건강한 모습을 되찾고 이곳에서 말씀을 전하고 함께 교제할 수 있도록 그 모든 형편을 주님이 주장하시고 은혜 베풀어 Особенно, 주시옵소서. Господь, просим Божье благословение для брата Валеры, Господь, чтобы он быстрее вернул себе здоровье, чтобы, вернувшись сюда, мог опять приступить к своим обязанностям, доносить Слово Твое Божие, находился в общении. Усмотри, Господь, всю его положение. 이 시간 주 성령께서 주장하여 주시옵소서. И просим, чтобы Духом Святым Ты сейчас руководил нами. 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수님 이름으로 И во имя 기도드립니다. искупившего нас и воскресшего Господа Иисуса возносим эту молитву. Аминь. 이사야 성경 6장입니다. Книга пророка Исаии, глава 6. 6 глава, страница 684, если совпадает с этой Библией. 많지 않으니까 1절부터 13절까지입니다. Поскольку эта глава не такая большая, мы прочитаем до конца, с 1 по 13 стихи. 6 глава. 우리 데니스 형제님이 먼저 읽어주시고 다 같은 목소리로 읽었으면 좋겠습니다. Хотелось бы, чтобы мы будем читать следом за братом Денисом. Год смерти царя Озии видел я Господа, сидящего на престоле, высоком и превознесенном, и края лис его наполняли весь храм. Вокруг него стояли серафимы, у каждого из них по 6 крыл, двумя закрывал каждое лицо свое, и двумя закрывал ноги свои, и двумя летал. И взывали они друг к другу и говорили: «Свят, свят, свят Господь Саваоф, вся земля полна славы Его». И поколебались верхи врат от гласа восклицающих, и дом наполнился курениями. И сказал я: горе мне, погиб я, ибо я человек с нечистыми устами, и живу среди народа также с нечистыми устами, и глаза мои видели царя Господа Саваофа. Тогда прилетел ко мне один из серафимов, и в руке у него горящий уголь, который он взял клещами с жертвенника, и коснулся уст моих, и сказал: вот это коснулось уст твоих, и беззаконие твое удалено от тебя, и грех твой очищен. И услышал я голос Господа, говорящего: кого мне послать, и кто пойдет для нас? И я сказал: вот я, пошли меня. И сказал он: пойди и скажи этому народу, слухом услышите и не разумеете, и очами смотреть будете и не увидите. Ибо огрубело сердце народа сего, и ушами с трудом слышат, и очи свои сомкнули, да не узрят очами, и не услышат ушами, и не разумеют сердцем, и не обратятся, чтобы я исцелил их. И сказал я: надолго ли, Господи? Он сказал: доколе не опустеют города, и останутся без жителей, и дома без людей, и доколе земля эта совсем не опустеет. И удалит Господь людей, и великое запустение будет на этой земле. Если еще останется 10-я часть на ней и возвратится, и она опять будет разорена, но как от теrebинфа и как от дуба, когда они срублены, остается корень их, так святое семя будет в плодном
ею. 본문을 짧게 줄여보면은 이사야의 소명이다 이렇게 말할 수 있어요. Если кратко, да, резюмировать вот и суммировать вот эту главу, то можно сказать, вот, короткая фраза, призвание Исаии. 그래서 두 부분으로 돼 있어요, 본문이. То есть вот эта глава, она разделена на две части. 그래서 1절부터 С 7절까지는 1 по 7 стихи. 그 우시야 왕 때에 이사야가 성전에서 본 환상을 기록하고 있고 А вот здесь написано о том, как Исаия, оказавшись в храме после смерти царя Ози, увидел видение. 그다음에 8절부터 13절까지는 А с 8 по 13 стихи 이사야의 부르심, 소명과 그 사명에 대한 얘기가 기록이 되어 а тут 있습니다. написано о призвании и о миссии и вот это Исаии. 그래서 여기서 우리가 볼 수 있는 것은 두 가지예요. То есть мы вот здесь должны увидеть две вещи. 천사들의 모습을 볼 수가 Мы 있고 увидим, значит, облик вот этих ангелов. 그리고 그 이사야의 그 뭡니까 소명에 대해서 우리가 알 수 있는 Мы 거예요. можем узнать также о призвании Исаии. 그래서 천사들과 이사야의 모습을 통해서 우리가 무엇을 우리가 하나님의 백성인 우리가 어떠한 사람인가 하는 문제를 좀 생각해 보려고 То 합니다. через облик этих ангелов и Исаии мы должны подумать о себе, о нас, людях, да, вот как мы должны жить, вот какова у нас миссия. 그 1절에 보면은 В первом стихе 우시야 왕의 죽던 해에 이렇게 돼 있어요. написано «в год смерти царя Озии». 이 본문의 배경입니다. То есть мы видим, на фоне чего написана данная глава. 그 이스라엘에는 20명의 왕이 있었고 Вот в Израиле было 20 царей, насчитывалось в истории. 그들은 모두가 악했어요. И они все были нечестивыми, израильские цари. 유다에는 19명의 왕이 있었는데 Иудеи же было 19 царей. 그 중에 몇 사람 선한 왕이 Среди 있었는데 них были благие цари. 여기 우시야 왕도 좋은 왕이었어요. 이거 하나님의 царь- 뜻에 맞는 왕이었단 말이에요. Озия, да, относился к хорошим царям, он угождал воле Божией. 이런 선한 왕인 우시야가 죽었기 И 때문에 поскольку вот этот благой царь Озия умер, 하나님의 나라인 그 이스라엘에는 매우 위험한 상태가 온 겁니다. и вот как раз вот этой Божьей стране в Израиле наступило очень такое опасное состояние. 그 역대하 여기 잡아두시고 26절 Давайте 한번 봐보세요. оставим закладочку, давай откроем 역대하 Второе. 26장 Паралипоменон, 26 глава. Вторая книга Паралипоменон, 26 глава. 4절 5절입니다. 4-5 стихи, страница 486. Вторая Паралипоменон, 26 глава, стихи 4 и 5. Читаем, если нашли. «И делал он угодное в очах Господних точно так, как делал Амасия, отец его. И прибегал он к Богу во дни Захарии, поучавшего страху Божию, и в те дни, когда он прибегал к Господу, споспешествовал ему Бог». 성경의 평가입니다. Это оценка, вот данной Библии. 즉 하나님의 평가죠. То есть это оценка Бога. 여기 보면은 우시야는 Вот здесь смотрите, Озия. 하나님 보시기에 정직한 사람이었던 거예요. 정직하게 행한 사람. Это человек, который делал угодное, да, в глазах Господних. То есть он был честным таким царем, 그래서 порядочным. 하나님의 계시를 알 수 있도록 스가랴를 허락하셨고 И Бог допускает этого Захария, через которого он мог узнать вот это Божие откровение. 그래서 스가랴가 사는 날 동안에 항상 하나님을 구했다 그랬어요. То есть пока это Захария жил, он прибегал, всегда он искал Бога. 그가 여호와를 구하는 날 동안에는 하나님께서 형통케 하셨다 И в 그랬거든요. те дни, когда он прибегал к Господу, то есть поспешествовал ему Бог, то есть Бог давал ему успех. 그러니까 하나님이 선하다 그럴 И 때 когда Бог говорит, что этот благой человек, 그 첫 번째가 하나님을 구하는 사람이냐 하는 문제입니다. первый вопрос, значит, затрагивается. Вот этот человек, значит, ищет Бога. 하나님의 백성의 첫 번째는 И первое, что касается Божьего народа, 범사의 그를 인정하라. то есть во всем признавай Его. 그리하면 내 길을 지도하시리라. И тогда Он поведет тебя по пути своему. 하나님을 인정하는 게 뭘까요? Поэтому что означает признавать Бога? 나의 크고 작은 모든 일을 하나님을 중심으로 생각하고 먼저 하나님께 묻는 거예요. Когда все мои дела, да большие или малые, я подстраиваю под Бога, да, прежде всего я спрашиваю Его. 우리 시대에는 А в наше время
성경입니다. У 성경. нас есть Библия, 그래서 да? 크고 Библия. 작은 모든 일을 Поэтому, если мы сталкиваемся с какими-то делами, большими или малыми, 하나님은 무엇이라고 말씀하셨는지 прежде всего думаем, что же Бог говорит насчет этого. 항상 이런 기준이 필요합니다. Требуется вот всегда вот такое мерило для нас. 이것을 하나님이 선하다 그러는 И 거예요. тогда Бог скажет, это благо. 물론 아직은 우리가 육체 가운데 있기 Ну, 때문에 поскольку, конечно, мы живем еще во плоти, 뭐 да, 크고 작은 실수를 할 수도 мы 있고 можем совершать какие-то согрешения большие, либо малые, 혹은 죄에 빠질 수도 либо 있지만 может человек даже пасть в грех. 근데 중요한 건 Но 뭐예요? важно здесь, знаете, что является? 그 마음이 여전히 하나님을 구하고 있느냐가 Что 문제입니다. насколько сердце этого человека все так же ищет Бога, вот в чем вопрос. 성경에 나타난 어떤 그 신앙의 모범들도 모범적인 사람들도 Вот в Библии, когда мы находим да, вот такие примеры верующих людей, 거의 대부분 인간적인 약점과 с которых мы можем взять пример, да, вот в основном, если посмотришь, у них были свои человеческие слабости 혹은 какие-то, 죄를 지은 사람도 있거든요. либо они реально согрешали. 그런데 하나님께 중요한 것은 그게 Но 아니에요. для Бога не это является важным. 비록 실수하고 넘어졌을지라도 Хоть они там совершали и падали, 여전히 그 마음이 하나님을 구하느냐 하는 문제입니다. но вопрос в том, да, насколько эти люди все равно продолжают искать Бога. 그 사람을 하나님은 선하다, 의롭다 이렇게 말하는 И 거예요. тогда Бог про этого человека скажет, что он благ, он праведен. 그런데 우시야가 Но вот Озия, 하나님 백성인 이스라엘 가운데서 그와 같은 왕이었다 그 말이죠. вот как раз был таким подобным царем среди израильского народа. 그러니까 한 나라가 И вот когда одно государство, 어떤 страна, 정치 지도자를 만나느냐 하는 문제는 굉장히 중요해요. очень важно, да, для любой страны, с каким лидером или руководителем государства она встречается. 그 한 사람의 영향력이 매우 크기 Поскольку 때문입니다. влияние одного человека, руководителя, очень велико. 그래서 우리가 인생을 살면서도 И вот мы, живя в этой жизни также, 어떤 왕을 만나느냐 вот с каким царем мы встречаемся, 혹은 뭐 어떤 선지자를 만나느냐 либо с каким пророком мы 우리 시대에 встречаемся. 선지자는 없으니까 어떤 Ну, в наше время нет пророка, поэтому 목사를 만나느냐 어떤 교사를 с 만나느냐 каким пастырем, с каким наставником мы встречаемся в своей жизни, 우리 신앙생활에서 매우 это 중요합니다. очень важно для нашей духовной жизни, вере. 그리고 인생을 살면서도 И вообще, живя в этой жизни, 누구를 만나느냐가 굉장히 ведь 중요해요. очень важно, с кем мы встречаемся в этой жизни, да? 특별히 우리 젊은 사람들. Особенно касается молодых людей. 내가 누구를 가까이 하고 Кого я буду приближать к себе? 누구를 만나느냐 하는 С кем 것이 встречаюсь в этой жизни? 내 생각과 내 인생 자체를 송두리째 바꿔놓을 수 있다는 Это 것을 полностью 기억하시기 바랍니다. может поменять мою жизнь и мои мысли. Я желаю, чтобы вы помнили об этом. 그래서 사람을 만날 때는 Поэтому, когда вы встречаетесь с людьми, 주의하고 더 주의해야 вы 돼요. должны быть очень внимательны, еще раз внимательны. 내가 가까이 해야 되는 사람도 있고 Есть люди, которым, да, я хочу с ними сближаться. 내가 멀리 해야 되는 사람도 Есть 있어요. люди, с которыми все же нужно держать дистанцию. 그리고 어떤 사람은 일정한 거리를 유지해야만 되는 사람도 있어요. Вот есть такие люди, с которыми я должен держать определенную вот эту дистанцию. 그래서 그런 어떤 расстояние. 분별력을 가지고 И вот это иметь способность уметь различать, 하루하루 살아가는 것이 필요합니다. дифференцироваться, да, и жить, это очень важно. в 내가 нашей 주 안에서 жизни. 잘 서 있는 것 Мне 같지만 кажется, что я в Господе так хорошо вроде стою, 사람 하나 잘못 만나면 но если я неправильно встречусь с неправильным человеком, 와르르르 무너질 수 있어요. нехорошим, то может вообще эта стена полностью разрушится. 그래서 Поэтому, 이 선한 왕이 죽었기 때문에 이스라엘에는 위험이 온 и 거예요. вот поскольку этот благой, вот этот царь Ози умер, Израиль оказался перед лицом 이때 опасности. 이사야가 하는 일이 뭐죠? И тогда Исаия что делает? 자기 모든 일을 뒤로 미루고 성전으로 간 거예요. Он 성전으로. откладывает все свои дела, он входит в храм. 성전에 가서 하나님께 기도한 И в 겁니다. храме он молится Богу. 하나님께서 이사야의 이런 마음을 보시고 И Бог увидел сердце Исаии, 몇 가지 사실을 보여주신 и ему 거예요. показывает несколько видений. 자, 그가 Вот здесь, 제일 먼저 прежде всего, 성전에서 뭘 봤습니까? что он увидел в храме Исаия? 성전에 거기 보면은 Мы здесь читаем. 여기 1절에 보면은 первый 주께서 높이 들린 보좌에 앉으셨는데 «Видел я Господа, сидящего на престоле высоком и превознесенном». 성전에 계신 거룩하신 하나님을 발견한 То 거예요. есть он обнаружил для себя святого Бога в храме. 그 하나님은 높이 들린 보좌에 И 앉으셨다. этот
и Господь сидит на высоком и превознесенном троне, 가장 престоле. 높은 곳에 앉아 계셨던 То есть, 거예요. получается, он сидел на самом высоком месте там. 우리 인생에서 가장 높은 분이 누구죠? И в нашей жизни кто является самым таким высоким, превознесенным для нас? 아버지도 아니고 Это не отец наш, 남편도 и не 아니고 муж наш, 대통령도 и не 아니고 президент. 누가 제일 А кто 높아요? для нас самый 하나님이 высокий? 제일 높은 Бог 거예요. самый высокий, 그러니까 самый превознесенный. 하나님의 권위가 가장 높다고 생각을 하고 И считаем, что Божий авторитет это самый высокий для нас. 언제나 그 하나님의 권위에 굴복할 마음을 가지고 있어야 되는 Я 겁니다. должен быть всегда быть готовым, да, покориться вот этому авторитету 그 Божьему. 옷자락이 성전에 가득했다 그랬죠. И края 옷자락이. рис, одежды, да, его просто наполняли весь храм. 옷자락이 성전에 가득했다 그 말은 성전에 하나님의 영광이 충만했다 그 И 말입니다. вот эти края рис, его наполняли весь храм, это означает, что этот храм был наполнен славой Божией, полностью был наполнен славой. 우리가 그 하나님의 영광을 볼 수 있는 눈이 있었으면 좋겠어요. Как хорошо, если бы были у нас глаза, да, чтобы мы могли видеть эту славу Божию. 성경은 분명하게 밝히고 있습니다. Но Библия явно говорит, открывает нам. 우리가 사는 이 하늘과 땅에는 하나님의 영광이 충만하다, 가득하다 이렇게 돼 있어요. Сказано, что вот в этом мире, созданном Богом, да, в общем, слава Божия, она просто наполнена везде. 그런데 그 하나님의 충만이 예수 그리스도 안에서도 충만했다 성경은 이렇게 Но 밝힙니다. Библия говорит, что полнота Бога проявилась также через полноту Иисуса Христа. 요한복음 1장 14절 기억하시죠? Вы помните Евангелие от Иоанна, 1 глава, 14 стих, 말씀이 육신이 되어 우리 가운데 거하심에 что Слово стало плотью и стало обитать среди нас. 거한다고 장막을 쳤다 그 말이에요. Пребывал, это означает, что шатер как бы установлен, 사람들과 да? 함께 살았다는 То есть 얘기예요. имеется в виду, что с нами, с людьми жил это слово, но пребывало. 은혜와 진리가 충만하였더라. Что был наполнен истиной и благодатью. 모든 진리와 모든 은혜가 바로 예수님께 이제는 충만하게 된 То 거예요. есть вся истина, вся вот эта благодать, она просто переполняется через Иисуса Христа. 예수님에게 하나님의 영광이 충만했다는 것을 골로새서 성경이 밝히고 있는 겁니다. Колоссянам книга рассказывает о том, да, что Божья слава, она была в полноте в Иисусе Христе. 예수님이 구속을 완성하시고 십자가에서 Когда Иисус, да, совершил искупление на кресте, 사흘 만에 부활하시고 이제 на 승천하셨잖아요. через 3 дня Он воскрес и вознесся же, да? 그러면 하나님의 영광은 지금 어디에 И 충만할까요? тогда где теперь полнота вот этой Божьей славы? Где она теперь? 하나님의 영광이 충만한데 Вот полнота вот, Божьей славы есть, да, но 자 보세요. Вот 처음에는 하나님께 충만했고 сначала эта полнота Божьей славы была у самого Бога. 그 다음에 полно. 육체로 오신 예수님에게서 А 충만했고 потом эта полнота славы стала обитать в Иисусе Христе, который пришел как Бог. 머리이신 예수님이 떠난 И 다음에는 после того, как глава Иисуса вознесся, 그리스도의 몸된 교회 가운데 Теперь 하나님의 영광이 충만한 церкви, 거예요. являющейся главой, телом Христом, теперь здесь церковь, полнота Божьей славы. 이건 굉장히 중요한 Вы 내용입니다. знаете, данное содержание является очень важным. 교회 가운데 하나님의 영광이 충만하다는 거예요. То, что действительно в церкви, да, теперь полнота всей славы Божьей. 그것을 밝힌 성경이 뭐죠? И как раз Библия в данном случае что открывает? 에베소 성경이에요. 에베소 Какая 성경. книга Библии? Это Ефесянам, послание к 그러니까 Ефесянам. 골로새서는 예수님에게 하나님의 영광이 충만하다고 얘기를 하고 있고 То есть Колоссянам говорит о том, что в Иисусе Христе как раз полнота есть Божьей славы, 에베소서는요. а послание к Ефесянам, 예수님의 몸된 교회 가운데 하나님의 영광이 충만하다 Божья 그랬으니까 слава, да, она находится во всей полноте церкви в теле Христовом. 그 주님의 몸된 교회 가운데 참여하는 것이 하나님의 영광을 들어 우리가 영광을 만나는 И 거예요. когда мы соучаствуем, да, мы являемся причастниками вот этой церкви Божией, это означает, что мы видим как раз там славу Божию, встречаемся со славой. 우리는 소수입니다. Нас мало число, 그죠? так 우리는 ведь? 소수고 세상에서 Нас 뭐 мало. 매우 유명한 사람도 아닐 И 거예요. мы не являемся такими самыми известными людьми в этом мире. 그런데 여기에 있는 대다수가 거듭난 사람이라면 Но если большинство из вас рожденные свыше люди, 우리는 교회입니다. 주님의 тогда 몸된. мы являемся церковью, телом 이 Христовым. 교회 안에 뭐가 있어요? И тогда в этой церкви что должно находиться? 하나님의 영광 충만함이 있다고 Полнота
царя Божьей славы. Вот о чем 그러니까 речь. 이 교회에 참여하는 것은 지극히 영광스러운 И 거예요. поэтому для нас это просто славное дело участвовать в жизни этой церкви. 너희가 하나님의 성전인 것과 Неужели вы не знаете, что вы есть храм 이 Божий? 말 가만히 한번 생각해 Вот 보세요. подумайте внимательно над этими словами. 너희가 하나님의 성전이다. Что вы есть храм Божий. 고린도 교회 엉망이었어요. То есть в церкви Коринфа начало было вообще полный хаос был, неразбериха была. 그런데 그들은 거듭난 사람들이었거든요. Но поскольку они были все же рожденными свыше людьми, 지식에 있어서도 부족했고 у них не хватало знаний, 행위에 있어서도 많은 문제가 и было 있었어요. много проблем насчет своих поступков. 근데 중요한 건 그게 Но 아니에요. важно было не это. 그럼에도 불구하고 그들은 주님의 몸된 Что, 교회였던 несмотря 겁니다. на это, они представляли церковь, тело Христова. 그래서 성령의 감동하심을 입고 바울이 너희가 하나님의 성전이다 그랬단 И 말이에요. Павел под вдохновением Духа Святого сказал им, что вы есть храм Бога 얼마나 живого. 영광스러운 말입니까? Это насколько славны для них слова были. 그들은 아니- 좋은 모범은 되지 않았지만 하나님의 영광에 참여한 Они 사람들이었다고 не 말이에요. показывали хороший пример, достойный, да, но они были участниками Божьей славы. 뜨베리에서는요. А вот насчет Твери, 여러분이 이 교회에 참여하는 것 자체가 то, что вы участвуете в жизни этой церкви, да, 하나님의 영광에 참여하고 있다는 это 것이 틀림없는 означает, это 거예요. явно означает, что вы участвуете также в славе Божьей. 그래서 Поэтому, 성전에서 바로 이 하나님을 발견하는 겁니다. и как раз Исаия вот это обнаружил в храме. 높이 들려 있다 Что 보좌가 высокий, на престоле высоком и превознесенном, высоком. 우주 만물 전체에서 창조 세계 속에서 그보다 더 높은 곳에 앉아 있는 분이 없는 거예요. То есть нету другого, да, который бы стоял на таком высоком месте, да, тот, который сотворил всю вселенную, все, что есть на этой земле. 구원받은 사람을 하나님의 자녀라고 부를 때 Когда мы рожденных свыше людей называем детьми Божьими, 사실 이거 가만히 생각하면 우리가 낮고 천한 우리가 감당할 수 없는 말이에요. на самом деле, если посмотреть хорошо, да, ведь мы как бы недостойны этого, да, мы недостойны вообще этого 이게 звания. 얼마나 영광스러운 말인지 Потому 우리가 что 알아야 Мы 됩니다. должны все же осознавать, да, насколько это славное для нас 그리고 имя. 마침내 우리가 다시 주님을 만났을 때 그 영광스러움이 그대로 찬란하게 드러날 И 거예요. когда мы наконец встретимся с Господом, вот эта слава, она будет во всей полноте, в сиянии. 세상 사람들이 우리를 무엇이라고 부르고 어떻게 보더라도 Как бы нас ни называли мирские люди, да, как бы они на нас ни смотрели, 우리는 놀라운 존재입니다. но 이 мы все же 세상에서. удивительны мы люди в этом мире. 하나님의 영광을 가지고 있어요. То есть 우리가. у нас есть эта слава Божья. 그 다음에 이제 두 번째 6날개를 가진 스랍들이 모셔섰다고 돼 И 있죠. затем написано, что стояли вокруг Серафима, у каждого из них был по 6 крыл. 여기 스랍은 하나님 앞에서 하나님을 바로 앞에서 섬기는 천사들이에요. Серафимы это ангел, да, который служит как раз перед Богом, Господом. 그 천사들이 거룩하다, 거룩하다, 거룩하다 하고 그 찬양하고 있죠. Вот ангел, да, они восхваляют, говорят, свят, свят, свят. 자, 하나님 앞에 설 때는 Вот когда стоят перед Богом, 거룩하지 않는 자는 하나님 앞에 설 수가 없어요. да, вот если кто-то не свят, он не может стать перед Богом. 천사일지라도 Даже если ангел какой-то. 사람도 Это 마찬가지예요. касается и людей. 그래서 내가 거룩하니 너희도 거룩할지어다라고 말씀하셨고요. И когда Господь сказал, я свят, будьте святы, ибо я свят. 그 성막을 지을 И 때 когда, вот, помните, строили скинию, 성막의 문이라든가 성막 휘장을 보면은요. вот здесь посмотреть на ворота, вот эти скинии, да, либо на завесу скинии, которую 거기 покрывали. 반드시 재료가 뭐예요? То есть 휘장. непременно какой материал входил, вот в данном случае в завесу, из чего вот эту завесу 휘장 изготавливали? 아시죠? Вы же знаете, да, завеса была в храме. 지성소와 성소와 지성소 Который- 가운데 있는 Разделяла как раз 커튼입니다. святилище со святой святых. Это как штора, занавес. 지성소 안에는 하나님의 언약궤가 있고 Святой святых как раз был как ковчег завета 거기 Божия. 하나님의 임재가 있었던 Это 거예요. было присутствие Божие. 그런데 그 Но- 휘장을 통과해 성소에서 휘장을 통과해서 들어가야 지성소예요. И святой святых попадали из святилища как раз через вот эту завесу. 근데 휘장의 재료 중에서 하나가 И вот 뭐예요? среди материалов, который входил в эту завесу, был какой материал? 가늘게 꼰 배실 Это 그랬거든요. тонкий лен был. 뭐예요? 흰색이요, 흰색. Он был всегда белого цвета. 그러니까 그 거룩함을 가지고 들어가는 То есть 거예요. вот с этой святостью они входили туда. 거룩함이 없이 하나님을 만날 수가 없는 거예요. Потому что без святости невозможно встретиться с Богом. 그래서
Поэтому, 교회도 깨끗하지 않다면, и если церковь будет нечиста, 그리스도인 개인도 깨끗하지 않다면 если христианин, как один человек, он не будет чист, 주님의 쓰심에 전혀 합당치 тогда 않습니다. он абсолютно недостоин для того, чтобы Бог мог его использовать. 우리 잘 아는 성경 하나 Давайте 찾아봅시다. найдем известное нам место из Библии. 디모데후서 2 2장입니다. Тимофея, 2 глава. 디모데후서 2장 2 послание Тимофею, глава 2, страница 20절, 21절. 257, стихи 20-21. 같이 Давайте 읽어보겠습니다. вместе читаем. О большом доме есть сосуды не только золотые и серебряные, но и деревянные и глиняные, и одни в почетном, а другие в низком употреблении. И так, кто будет чист от всего, тот будет сосудом чести, освященным и благопотребным владыке, годным на всякое доброе дело. 그 사람이 어떤 사람이냐가 중요한 게 아니에요. То есть важно, наверное, не то, какой это человек, 자, 금 그릇이냐, 은 그릇이냐, а вот золотой сосуд или серебряный сосуд. 뭐 지혜가 많은가, То есть здесь имеется в виду, много ли мудрости у него. 뭐 이런 게 중요한 게 То 아니고 есть не это является важным. 누구든지 이런 것에서 자기를 깨끗하게 А 하면 самое главное, если кто будет чист от всего этого, 주님은 깨끗한 사람을 쓰시는 겁니다. то Бог использует именно чистого 그 человека. 사람이 하나님께서 귀히 쓰는 그릇이에요. Этот человек будет представлять сосуд перед Богом чисти, то 그리고 есть 하나님의 драгоценный сосуд. 쓰심에도 합당하고 모든 선한 일에도 그것이 예비함이 되는 Он будет 거예요. освященным и благопотребным для всего, да, для Бога. 자, 깨끗한 그릇입니다. Итак, 깨끗한 чистый сосуд. 그릇. 저한테 물을 줬는데 Вот дали мне воду, 안에가 더러우면 а если 어떻겠어요? внутри стакан будет грязный, что 물 준 тогда? 건 감사한데 이거 마시겠어요? 안 Я буду 마시겠어요? благодарен человеку, который дал мне эту воду, но буду ли я пить эту воду? 안 마시죠. Нет, не буду 지금 пить. 저는 마십니다. Но сейчас я пью. 자, 뭐냐면 То есть, что я хочу сказать? 하나님은 깨끗한 그릇을 쓴다는 То 거예요. есть, Бог использует именно чистый 근데 сосуд. 여기는 А вот здесь мы читаем 누구든지 그랬어요. всякий, 누구든지. да, или кто, если 이건 имеется в виду. 개인적인 얘기예요. 개인적인 То есть, 얘기. получается, это касается отдельно личного 교회 человека. 안에는 여러 종류의 사람들이 함께 참여할 수 있는데 В церкви могут вместе соучаствовать люди разные, всякие разные люди. 개인적으로는 깨끗한 사람을 주님이 쓰시는 Но Бог 거예요. использует именно того человека, да, который чист. 근데 이 성경을 읽을 때 그 다음 절까지 꼭 읽었으면 Но 좋겠어요. хотелось бы, когда мы читаем данный отрывок, чтобы читали обязательно следующий стих, 자, 22절 읽어보죠. 22 стих. «Юношеских похотей убегай, одержись правды, веры, любви, мира со всеми призывающими Господа от чистого сердца». 자, 21절은 개인적인 것. Если 21 стих касался лично человека, 근데 22절은요. но уже 22 стих. 주를 깨끗한 마음으로 부르는 자들과 함께 «Со всеми призывающими Господа от чистого 개인적으로 сердца». 깨끗해야 될 뿐만 Что 아니라 не только ты один как человек должен быть чист, 내가 누구를 가까이 해야 돼요? и поэтому с кем я должен быть рядом, всегда близок, с кем, 깨끗한 마음으로 부르는 주의 이름을 부르는 который- 자들과 함께. со всеми должен быть призывающими Господа от чистого сердца. 여기 함께라는 말이 매우 중요해요. Это очень важно, со всеми, вот это слово очень важно. 한 사람이 뛰어나서 주님의 역사가 있는 게 아니에요. Действие Божие происходит не тогда, когда вот один человек какой-то выдающийся отличается. 교회 Да? 안에 있는 한 사람이 뛰어나지 Но 않을지라도 даже если вот один человек, второй человек в церкви, он не будет чем-то выделяться, выдающимся будет. 그들이 Но 깨끗하다면, если у них чистое сердце, 그들이 함께 한다면 и они со всеми призывающими, 하나님의 역사가 나타나는 тогда 거예요. обязательно действие Божие происходит. 그래서 우리 특히 청년들은 Особенно молодежь здесь. 이 세상의 더러운 것들을 묻혀서 교회 안으로 들어오면 안 됩니다. Нельзя, чтобы вы приходили в церковь, да, церковь, будучи оскверненным чем-то от мира сего. 제가 왜 청년들 하고 얘기를 Вот 하냐면 почему я обращаюсь именно к молодежи, 당연히 молодым людям. 어른들도 당연히 똑같이 해야 Нет, 되죠. сюда, конечно, и взрослые тоже должны так же поступать. 그런데 Но- 청년들은 Но молодежь, именно молодые люди, 변화가 많은 시기예요. вот 변화가 у них 많은 сейчас 시기. такая пора, когда много частых перемен у них происходит. 그러니까 생각으로 행위로 많은 더러운 것들을
그 묻혀올 가능성이 아주 И 많아요. поэтому большая вероятность того, что они могут оскверняться в плане вот этой мысли, всякие поведения. 특히 요즘 청년들은 особенно- 여러 가지 시험과 유혹이 아주 У 많아요. современной молодежи очень много искушений, испытаний. 그러니까 마음을 단단히 먹지 않으면 Поэтому если человек крепко для себя не решит, 자기도 모르는 사이에 더러워질 수가 то 있는 거예요. незаметно для себя он может оскверниться. 깨끗함을 유지할 수 있는 비결 Вот секрет, как можно содержать чистоту. 어떻게 깨끗해요? Как может быть чистым, иметь чистое сердце. 뭐 샤워하면 Ну, 깨끗해지나요? может быть, душ принять тогда. 그건 몸에 대한 얘기고 Это касается тела. 영적으로 어떻게 해야 А в духовном 깨끗해져요? плане, как мы можем очиститься в духовном плане? Очищаемся чем? через слово. 아니 여기 지금 22절에 답 나왔잖아요. 22 стихе есть ответ. 말씀으로 깨끗해지는 거 맞아요. Верно, верно, да, слово тоже очищается. 그런데 Но 여기 중요한 요소가 하나 있어요. вот здесь главный фактор есть важный. 주를 깨끗한 마음으로 부르는 자들과 함께예요. 함께. Со всеми находиться, призывающими Господа 그러니까 через 함께 чистое. 하지 않으면은 Когда не будем со всеми вместе, да, 더러워질 가능성이 커지는 то это 거예요. большая вероятность того, что будем оскверняться. Так? 그러니까 청년들 주일에 이렇게 만나면 Поэтому, если вы, молодые люди, собираетесь в воскресенье вот так, да, 깍젤라, не просто говорить, как дела, 노르마알리나 그러고 끝나지 말고 этим не заканчивайте. 일주일 동안 주님 앞에서 어떠한 삶을 살았는가를 끄집어내놓고 서로 얘기를 하라 그 Просто 말이에요. вынимайте себя, да, рассказывайте, делитесь, как вы прожили вот эту предыдущую неделю. 서로 붙잡아 줘야 될 문제가 뭔지, Может быть, где-то у кого-то проблемы, где-то надо поддержать. 함께 вот, 기도해야 да. 될 문제가 무엇인지, Если есть такая общая молитвенная нужда узнать, 내 생활 중에서 или в моей жизни внутри, 교회 가운데, 특히 청년들과 교제 가운데에 вот когда особенно в общении с молодыми людьми в церкви, 모든 것을 내놓아야 돼. то 모든 есть я 것을. должен, да, уметь вот все вынимать и общаться. 이해되셨습니까? Понимаете, да? 불편한 것은 한쪽에 집어넣어놓고 Чтобы не было так, что-то некомфортно для себя, я где-то в одну сторону чуть-чуть отложу, 안 дальше. 불편한 거는 끄집어내서 얘기를 하면서 А вот что-то комфортное я могу вынуть и общаться 그게 открыто. 거짓이고 외식이에요. Ну тогда это ложь, это лицемерие. 실수 있을 수 있죠. Мы можем же ошибаться где-то. 실수했으면 이런 실수가 있고 Но если 이런 как 일이 있다고 есть, 말을 해야 되는 게 Вот, 맞습니다. наверное, будет правильно, если мы честно скажем, что вот у меня такая проблема, да, и что ты там сделал. 그러면 바로 잡을 수 있어요. И тогда вы можете сами справиться и нас 사람이 잡는 게 исправить. 아니고 То есть не сам человек исправляет, да? 그 정결한 마음을 보시고 Господь увидит ваше чистое сердце. 우리 가운데 계신 주님이 필요한 능력을 공급한다니까요. И Господь, вот находящийся среди нас, да, сколько нужно силы, вот Он даст нам, 여러분, подкреплять будет. 신앙생활이 이론이 되면 안 돼요. Нельзя, чтобы наша духовная жизнь стала просто теорией. 그리스도인이 만나서 깍젤라 노르마니나고 끝난다면 이건 불행이에요. Но это 불행. несчастье, когда христиане собираются, да, спрашивают, как дела, нормально, и этим все заканчивается общение. 그 세상 사람도 다 그렇게 Но 살아요. мирские люди тоже ведь так 그렇게 общаются. 끝나는 사람은 나는 세상 사람입니다라고 고백하고 있는 거예요. А иначе получается так, что я как бы исповедуюсь, говорю, что я тоже как не отличаюсь от мирских людей. 요한복음 14장에 너희가 서로 발을 씻어주라 그 말이 뭐예요? Вот что означает умывайте ноги друг другу, как написано в Евангелии Иоанна 14 главе. 진짜로 발 씻어주란 얘기냐 그 말이에요. То есть вопрос, это что, реально там написано, что надо умывать ноги друг другу? 아니요. Нет ведь. 교제 가운데에서 Находясь в общении, 서로의 부족함과 연약함들을 다 드러내놓고 교제하라 그 말이에요. когда мы высказываем все свои слабости, что-то мы не то сделали, да, и общаемся 그게 внутри этого. 문제될 거 하나도 없어요. Это не должно стать вообще проблемой. 사람들이 그거 가지고 소문내면 어떡하냐고 또 고민하더라고요. Я видел, как люди переживают, говорят, а если я вот так скажу, потом молва пойдет во всей церкви. 그 소문내는 그 입에 저주가 있을 겁니다. А я говорю, анафема вот тому человеку, который будет пускать такую молву, слухи. Почему? 하나님 앞에서 그걸 왜 내놨어요? Для чего мы все это выставляем перед Богом? 연약함을 고백하고 Когда исповедуем все свои какие-то слабых 형제 стороны. 자매들의 중보 기도를 원한 것이고 Мы же хотим, чтобы вот просим о ходатайственной молитве, да, со стороны братьев и сестер. 내가 하기 너무 힘든 일이지만 해결하기 힘든 Потому что я 일이지만 сам не могу справиться, слишком тяжелая эта 하나님이 проблема. 간섭하셔서 이 문제를 Я хочу, 능력을 보여주시길 원하기 때문에 말을 Чтобы 했는데 Бог вмешался, да, и какую-то свою силу проявил. Вот поэтому я нашел смелость
захотелось, я это все 그런 рассказал. 교제 가운데 된 내용들을 무슨 가십거리로 삼아서 다른 Нельзя, 사람에게 чтобы вот эту вот тему, 전한다는 건 да, 말도 안 되는 소리죠. сделать предметом сплетен, да, и рассказывать всем людям, всем подряд. 중요한 Ну, 것은 это абсурд. Но важно, что 함께라는 겁니다. со 함께. всеми 여기 있는 призывающими. 분들도 각자 살지 마세요. 각자. И поэтому и вы также не живите каждый по отдельности. 요즘 서양 사회는 개인주의 사회거든요. Я понимаю, сейчас в западном обществе сейчас индивидуализм очень расцвел, да? 특별히 우리 시대를 살아가는 젊은 И 사람들은 особенно молодежь современная, 완전히 디지털 시대예요. 디지털 это 시대. живут во время века цифровой технологии. 역대 인류가 한 번도 만나본 적이 없는 시대를 살아가고 있다고요. То есть мы живем сейчас в такое время, которое никогда раньше не было в истории, никогда. 우리가 이런 디지털 기기에 집착하기 시작하면 Если мы начинаем привязываться к этой цифровой технологии, да, 점점 всякой, 사람들하고는 거리가 생기게 돼 있는 тогда 거예요. получается люди будут друг от друга отдаляться, да? 그야말로 개인주의가 팽배해지는 거예요. Вот тогда 많은 будет расцветать действительно 그러니까 индивидуализм. 무슨 생각해요? И тогда человек о чем будет 그것이 думать? 아니어도 Даже если вроде нет. 내 인생은 내 것인데 Они скажут, жизнь, моя жизнь мне принадлежит. 맞죠? Так ведь уже начинаем вот так рассуждать. 어때요? 내 인생 내 거예요? 아버지 거예요? Вот 아빠 거예요? 엄마 거예요? Ну как вы считаете, что действительно же ваша жизнь, это ваша жизнь, или принадлежит папе, маме? 누구 거예요? Чья она, эта жизнь, кому принадлежит? 내 인생 누구 거예요? Моя жизнь кому принадлежит? 생각 안 해보셨어요? Наверное, мы не думали об этом, да? 누구 거예요? Ваша жизнь кому принадлежит? 데니스 누구 거예요? Моя жизнь, чья жизнь? 다샤, 스샤, 빨리나 누구 Все отвечайте, 거예요? молодые люди. 내 것 아니에요. Нет, это не моя жизнь, это не мне принадлежит. 주님이 나에게 맡기신 거라고요. 주님 거예요. 주님 거. Эта жизнь принадлежит Господу, Он просто мне поручил эту жизнь сейчас. 그러니까 내 Поэтому- 인생이라는 시간을 중요하게 생각해야 되는 Поэтому 거예요. очень важно, мы должны думать, да, о времени, данном мне. 머리에 무엇을 집어넣을 것인가? Что я буду вкладывать в свой разум, 내 в голову? 마음에 무슨 생각을 집어넣을 Да? Какие 것인가? мысли я буду вкладывать в сердце 이게 свое? 굉장히 중요한 Это 거예요. очень важно. 그래서 Поэтому- 조금 더 깨어서 살아야 Поэтому 됩니다. даже все же жить немножко пробудившись. 자, 그 다음에 이제 Затем, 그 다음에 발견한 게 뭐예요? а потом, что он обнаружил, возвращаемся к 5절에, Исаии. 5절에 보면은 Исаии, возвращаемся к 6 главе, 5 стих. 읽어봅시다. Читаем 5 стих вместе. «И сказал я, горе мне, погиб я, ибо я человек с нечистыми устами, и живу среди народа также с нечистыми устами, и глаза мои видели царя Господа Саваофа». 화로다 나여 망하게 되었도다. Он говорит, горе мне, погиб я. 하나님 앞에 섰을 때 이사야가 자기를 어떻게 이해를 하고 있어요? Вот когда Исаия встал перед Богом, как он понимал о себе? 하나님 앞에서 죄 가운데 있는 자신을 발견한 Он 거예요. обнаруживает себя, да, что он находится среди греха, что он грешный. 아무도 하나님 앞에서 죄를 가지고 설 수 없습니다. Потому что никто не может стать со своими грехами перед Богом. 근데 사람은 하나님을 멀리 떠나 있을 때는 자기를 보지 못해요, 정확하게. Но дело в том, что когда человек далеко от Бога, да, он не может хорошо понимать о себе или видеть себя четко. 이사야가 선지자이지만 Исаия был пророком. 그리고 다른 사람보다 틀림없이 더 거룩하게 살았겠지요. И, естественно, он, в отличие от других людей, все же жил более святостной жизнью. Да? 그런데 그것은 하나님의 거룩하심에 비교할 수가 없는 거예요. Но все равно вот эта святость не сравнить со святостью Божьей. 하나님과 사람 사이에는요 뛰어넘을 수 없는 높은 장벽이라는 것이 Потому 반드시 있는 что 겁니다. непременно перед Богом и человеком есть такая высокая такая стена, через которую трудно перепрыгнуть. 이사야 성경 57장에 보면은 Исаии 57 главе, 하나님과 사람 사이에 죄라는 담이 있으면 если между Богом и человеком есть вот такой забор своеобразный, да, или ограда под названием 하나님은 그 грех, 사람의 기도도 안 들어주신다 이렇게 돼 있거든요. написано, что Бог молитву такого человека не слышит. 그래서 하나님 앞에 섰을 때 성전에서 내가 죄인이라는 걸 딱 인식한 거예요. 알게 된 И 거예요. поэтому Исаия, да, вот когда стал в храме перед Богом, он тут четко осознал, что он грешник. 여기서 이 죄를 해결할 수 있는 방법이 뭐죠? И вот здесь, как он мог решить проблему со своим грехом? 이사야는 스스로 자기의 문제를 해결할 길이 없어요. Исаия понимал, что он сам не может решить проблему со своим грехом. 6절에 보면 В 답이 나와 6 стихе мы 있습니다. видим ответ. Читаем. Тогда прилетел ко мне один из серафимов, и в руке у него горящий уголь, который он взял клещами жертвенника. 어떻게 했을 때 깨끗해진 거예요? То есть как он мог очиститься? Что он должен был сделать?
если уста нечисты у него. 여러분 이 절에서 예수 그리스도를 발견하십니까? Вот в этом стихе вы обнаруживаете для себя Иисуса Христа, в 6 стихе. Каким-то образом вы можете обнаружить Христа здесь. 단이라는 것은 번제단을 얘기하는 거, 희생 제사를 드리는 Вот это 번제단. жертвенник, да, здесь имеется в виду жертвенник всесожжения, когда приносили жертву там и сжигали. 거기에 나무 조각을 집어넣는 거예요. 불 피우기 위해서. И для того, чтобы зажечь, значит, нам деревянные куски бросали, чтобы зажечь огонь. 그리고 이 나무가 타고 남은 것이 숯이잖아요. И вот когда дерево сгорает, остается уголь, да, горящий. Вот 그러니까 여기 단이니까 불 가운데서 И 숯을 поскольку 끄집어낸 거예요. жертвенник, вот этот уголь горячий нужно было вынуть, да, с клещами из этого жертвенника. 죄인인 우리를 위해서 불같은 시련과 고난을 당하시고 십자가에서 피 흘리고 돌아가신 예수 그리스도를 얘기하는 거예요. Здесь имеется в виду Иисус Христос, который вот как огонь прошел через эти страдания, да, всякие испытания, искушения, да, для того, чтобы нас в итоге спасти. 이 숯이 입에 닿았을 때 И вот когда этот уголь касается уст человека, 아니 뭐 머리에 닿을 수도 있고 можем коснуться головы, там, 손에 닿을 수도 있고 рук можно коснуться. 근데 왜 этим. 입에 А почему 닿았을까? именно вот этот уголь должен был коснуться уст Исаии? 이사야는 Дело в том, что 선지자, Исаия был пророком, 하나님의 да? 뜻을 사람들에게 말해야 Тот, 되기 который 때문에 должен был говорить устами, да, волю Божию людям. 깨끗한 말을 해야 И 되거든요. он должен 깨끗한 был 말. говорить чистые слова, понимаете? 그래서 예수 그리스도를 통과하고 То есть, 예수 그리스도를 전제로 지금 얘기를 하는 거예요. то есть здесь, конечно, подразумевается будущий Иисус Христос. 그래서 예수 그리스도의 고난과 죽으심으로써 우리의 악과 죄가 사해지는 Что 거거든요. через его смерть, через страдания и смерть, да, наши грехи прощаются. 이사야처럼 Как Исаия. 우리는 죄에서 벗어날 수가 없어요. Да, мы тоже не можем вот сами, да, избавиться от греха. 죄를 해결할 능력도 У 없어요. нас нет и силы вот решить эту проблему с 할 수 있는 грехом. 거 하나밖에 없는데요. Единственное, что мы можем сделать, только одно. 십자가를 바라보라. Взирать на крест. 그 외에 다른 방법 없어요. Другого способа нет просто. 히브리서 12장입니다. Давайте откроем к Евреям 12 главу. 히브리서 12장 1절 2절입니다. 12 глава к Евреям, 1-2 стихи. Страница 272. 12 глава, 1-2 стихи. Читаем. «Посему и мы, имея вокруг себя такое облако свидетелей, свергнем с себя всякое бремя и запинающий нас грех, и с терпением будем проходить предлежащее нам поприще, взирая на начальника и совершителя веры Иисуса, который вместо предлежавшей ему радости претерпел крест, пренебрегший пострамлений, и воссел на одесную престола Божия». 11장을 전제로 얘기하고 있습니다. Здесь уже как бы продолжение 11 главы всей. 거기 수많은 하나님의 사람들의 얘기가 Здесь 나오죠. говорится о героях веры, о Божьих людях. Да? 그들은 증인이었습니다. Они были свидетелями. 이 밖에도 И помимо этого, 구름같이 둘러싼 수많은 есть еще 증인들이 있다는 거예요. вокруг себя такое облако свидетелей. 하나님을 섬기는 증인들입니다. Это свидетели, которые служили Богу. 그러니까 모든 무거운 것과 얽매이기 쉬운 죄를 벗어버리고 Поэтому свергнем себя теперь всякое бремя, запинающее нас грех. 자, 무거운 것이 뭐예요? 무거운 것. Вот бремя, что здесь имеется в виду под бремя? 우리가 신앙생활을 하는데 나를 무겁게 하는 것들이 무엇인가 한번 생각을 Давайте 해봐요. вот подумаем, когда я живу духовной жизнью, что же меня тяготит, что же для меня является тяжелым бременем? 그거 있다면 즉시 버려요. А если мы находим, мы тоже должны избавиться от 그 этого. 다음에 얽매이기 쉬운 죄. И запинающий нас грех. 이게 죄라는 특징이에요. Это 죄의 особенность 특징. этого греха здесь имеется в 어떤 죄를 виду. 지으면 Если согрешаем каким-то грехом, 그 죄가 나를 한 바퀴 딱 묶는 и 거예요. этот грех начинает меня как бы связывать со всех сторон. Один раз 그리고 связал 반복이 меня, 되면은요. а когда и продолжается этот 계속 грех, 묶이는 거예요. без конца будет меня завязывать, связывать со всех сторон. 죄라는 거는 А ведь грех 늪과 같은 거예요. это 늪과 как 같은. болото. 한번 들어가면은요. Если туда затянет, 빠져 나오려고 하면 더 들어가는 да, 거예요. чем больше ты 계속해서. хочешь выйти, тебя засасывает это болото еще хуже. 그래서 이 모든 것들을 벗어버리라. И нужно избавиться от всего этого, от 이게 этого 신앙생활할 때 времени. 항상 조심해야 될 То 거예요. есть как раз на это мы должны обращать внимание всегда во время духовной жизни. 작은 죄라는 건 없어요. Нет маленького такого греха.
작은 죄인 것처럼 보이지만 Кажется, что он выглядит какой-то маленький грех, 눈덩이처럼 불어나요. но он потом разрастается, как снежный ком. 이렇게 눈 뭉쳐 보셨죠? Вы уже трогали, вот эти снежки делали, да? 처음에 작게 뭉치고 Сначала маленький снежок 계속 делаем, 붙이고 굴리고 потом 하다 вот 보면 так 이렇게 커지죠? катаем, то большой снежный ком 죄가 появляется. 그래요. 죄가 그런 특징이 있어요. Это особенность греха как раз. 그래서 이것들 Но 벗어버리고 поэтому надо избавиться от всего этого 우리가 신앙에 달리기를 하고 있다고 생각을 해야 돼요. и считать, что мы находимся на поприще, то есть мы бежим как бы в этой духовной жизни, у нас 그 ристалище, 마라톤 같은 как 거예요. марафон, допустим. Да? 아직 목적지에 오지 않았어요. Когда ты бежишь, но еще не дошел до цели, 우리는 지금 달려가고 있어요. и мы сейчас бежим этот 근데 марафон. 뭘 보고 달려야 돼요? Но на что взираем мы должны бежать? 아무데나 달려가면 안 돼요. Нельзя в любую сторону же бежать, правильно? 목적지 어디로 도착을 해야 되는지 Так 보고 человек должен 달려가는 знать, 거예요. да, вот где конечный пункт, куда должен прибежать, и поэтому мы так смотрим и 우리 бежим. 어디 보고 달려요? А мы на что смотрим и бежим? 십자가를 보고 На 달려요. крест взираем и 그래서 бежим. 항상 예수 그리스도를 바라보는 거예요. И поэтому 항상 вот это всегда взирая на Иисуса Христа написано. 모든 것을 하나님과 연결시켜요. Все мы связываем с Господом. 내 모든 행위를, 모든 Все мои 생각을 поступки, все мои дела, все связываем. 그 사람이 안전할 가능성이 큰 Вот 거예요. этот человек, да, имеет большую вероятность, что он будет находиться в безопасности. 그래서 단에서 취한 단에서 가지고 И 온 вот этот горящий уголь взятый, 흰 숯이죠. 뜨거운 그 жертвенника, 숯을 да? 입에 댄 거예요. И когда приставили к кустам, вот этот 자, горячий, 이사야의 문제가 해결된 거예요, 이제. тем самым проблема у Исаии решилась. 이것이 구원의 관점에서 보면은 구원 받았다. 우리 입장에서는 그렇게 말할 수 있는 То 거예요. есть с нашей точки зрения, да, с точки зрения спасения, можно сказать, он получил спасение. 오해하지 마세요. Но здесь давайте не 이사야가 이때 заблуждаемся. 구원 받았단 말 Это 아니에요. не значит, что именно в это время Исаия получил 우리 спасение. 구원과 비교해 보면은 이때 구원 Просто, 받는다 그 когда 말이에요. мы сравним с нашим спасением, да, мы считаем, что в это время он получил спасение. 십자가에 고난 당하신 피 흘리고 고난 당하신 그 예수 그리스도를 받아들였을 때에 Вот когда принимаем мы Иисуса Христа, который прошел через все страдания на кресте, 우리 죄의 문제가 해결됐다는 얘기를 하는 겁니다. здесь имеется в виду, что тем самым, да, решается проблема с нашим грехом. 그 다음에 А потом уже, 여러분 질문이 그 다음에 나와요. вот потом должен у вас возникнуть вопрос. 우리의 소명이라는 Вот 거는 наше призвание, да, 뭐 그냥 태어날 때부터 생기는 게 а니에요. оно же не является с рождения уже призвание появляется. 소명이라는 단어는 그리스도인과 관계가 돼 있어요. Слово 거듭난 사람하고 призвание, да, оно имеет отношение к христианам, к рожденным свыше 거듭나지도 않은 людям. 사람에게 하나님이 무슨 소명과 사명을 주겠냐고요. человек не родился свыше, ну какое призвание Бог будет давать этому человеку 자, или миссию? 하나님이 말씀하십니다. И Бог говорит тут, 내가 누구를 보내며 누가 우리를 위하여 갈고 кого мне послать и кто пойдет для нас? 하나님은 스스로 역사하실 수 있지만 Конечно, Бог может сам действовать. Да? 하나님이 쓰시는 두 가지 도구가 Но 있는데 есть два инструмента, которым пользуется Бог. 뭘 두 가지 도구가 뭘까요? Какие эти два инструмента, которым пользуется Господь? 하나님의 말씀과 Это Слово Его 그다음 Божие, 또 한 가지는 а 뭐예요? еще одно, кого Он использует? 사람이에요, 사람. Человека использует. Вот второй инструмент. 말씀과 하나님의 사람을 사용하셔요. То есть Бог использует Слово и Божьего человека. 그래서 내가 누구를 보내며 И поэтому, когда Он говорит, кого мне послать, 누가 우리를 위해서 갈까? и кто пойдет для нас? 여기 우리 그랬네. Вы обратите внимание на слово «для нас»? 왜 나쓰죠? А? Почему «нас» написано? 하나님이 Если Бог, 나를 위해서 들랴 미냐 이렇게 하면 될 건데 Бог бы сказал, и кто пойдет для меня? 근데 왜 들랴 났어요? А 또 почему же Он говорит «для нас»? 답이 저기가 저 앞에가 있어요. И ответ даже впереди где-то есть. 스랍이 뭐라고 했어요? Вот это Серафим что говорит? 거룩하다, свят, 거룩하다, свят, 거룩하다. Свят. 3 раза, да? 왜 세 번이나 Почему 말해요? 3 раза нужно было говорить, повторять это слово? Свят, свят, свят. 삼위일체이시기 때문에 Здесь 그래요. подразумевается триединый Бог. 그래서 우리라고 지금 돼 있는 Поэтому и 거예요. написано для нас. 그래서 Поэтому 그 창세기 1장에 처음부터 복수로 돼 있어요. 하나님 그거 아셔요? вы знаете, что Бог с самого начала называет себя во множественном числе, бытие, 단수로 써져 있지 да? 않습니다. Да? Не в единственном числе, а во множественном. 우리의 형상을 따라서 사람을 짓자 그래요. То есть 우리의 он сказал, 형상. по образу нашему сотворим человека, да? 하나님이 Если Бог 우리 형상이라 그랬어요. говорит нашему образу. 처음부터 С 복수입니다. самого начала уже во множественном числе. 그래서 원어 성경에 하나님 그러면은요 L이거든요. L. В первоисточнике, да, если Бог, это Эль, 근데 복수는요 а множественное число это будет 엘로임이에요. Элохим. 그래서 엘로임으로 돼 있어요. И 전부 다. поэтому везде Бог есть, идет как Элохим.
처음부터 삼위 하나님이셨던 То 거예요. есть с самого начала это был триединый Бог. 바벨탑을 А 쌓으니까 когда Вавилонскую башню они стали 그때 сооружать, 어떻게 돼 있어요? тогда же как написано? Потом 우리가 내려가서 они сказали, сойдем мы, да, мы 그때 сойдем. 우리가 누구예요 А 도대체? кто это мы тогда сойдем? 하나님이 우리가 내려가서 Когда Бог говорит, да, что сойдем мы, 삼위일체이신 하나님인 거예요. опять Бог триединый, он имел в виду. 제가 소련 시대 때 그 인쇄한 러시아 책들을 보고 깜짝 놀랐어요. Я удивился, вот увидев книги, да, которые были напечатаны в советское время. 존경하지 않을 수가 없었어요. Я просто не мог не зауважать. 모든 책에 Во всех книгах 글자 하나도 틀림이 없더라고요. я увидел, что каждая буква была правильно написана, каждое слово. 그럴 수가 없는데 Я думаю, это же невероятно. 거의 대부분의 책이 То 그렇더라고요. есть все в основном книги, они были 굉장히 제가 написаны 놀랐어요. 처음에. правильно, грамотно. Я вначале так удивился, 벌써 한 30년도 но 전인데 уже 30 лет прошло. 굉장히 놀랐는데 Я был просто поражен. 자, 성경에는 어떨까요? А Библию тогда как? 러시아 사람들이 성경을 기록했다면 Если 러시아 россияне, 말로 번역했다면 значит, перевели это на русский язык, Библию, 우리가라는 말이 이게 복수가 별로 문법적으로 맞지가 않거든요. потому что вот это слово «нас», да, или «мы» бы, да, грамматически, в общем-то, не подходило бы, это было бы немножко неправильно. 그런데 여전히 우리라고 Но все 번역했어요. так же правильно перевели, все так же «нас», «мы». 처음부터 삼위 하나님이셨던 То 거예요. есть с самого начала доказывает, что действительно есть признание 그래서 триединого Бога. 세 위격 한 하나님인 То есть 거예요. получается три личности, да, один Бог. 그러니까 하나님이 우리 몸이 있는 것처럼 세 하나님이다 그 말 아니에요. Здесь не имеется в виду, как вот у нас из каждого тела, это Бог с тремя телами. Нет. 자, 그래서 여기 보면은 И здесь 이제 мы читаем дальше. 자, 우리를 위하여 누가 우리를 위하여 갈까? И кто пойдет для нас? 자, 이사야가 뭐라고 해요? Исаия что говорит тогда? 내가 여기 있나이다. Вот 나를 я, 보내소서. пошли меня. 바울은 왜 이 말을 할 자격이 있냐면 Почему Паулига? 아니 저 이사야는 Почему Исаия имел право такое сказать вот так? 단에서 취한 핀 수수로 입을 깨끗하게 했기 때문에 Поскольку он очистил уста свои благодаря этому горящему углю, взятому жертвенника. 죄 사함을 받았을 То есть 때에 косвенно имеется в виду, что когда он получил прощение грехов, 그때 온전하게 하나님께 쓰임 받을 수 있는 и вот 겁니다. тогда он в полной мере мог быть использован Богом. 우리가 구원을 받으면 И мы также получаем спасение, 복음을 믿으면 когда мы верим в начале Евангелия. 제일 먼저 마음에 평안함이 Прежде всего 찾아옵니다. приходит к нам мир, да, в сердце. 죄와 심판에 대해서 아주 평안한 마음. Потому что у нас теперь все спокойно насчет греха, насчет суда. Мы знаем, 이 что 사실을 мы 확실하게 알기 때문에 освобождены. И поскольку мы четко знаем об этом факте уже, 마음에 감사하는 마음과 기쁨이 올라오게 돼 있어요. естественно, появляется чувство благодарности и радости в 그리고 또 한 сердце. 가지 올라오는 게 А 뭐예요? еще одно чувство, какое у нас бывает. 자원하는 심령이 올라와요. Это 자원하는 добровольный 심. дух добровольный, да? 하나님 뜻대로 살고자 하는 Хочется уже жить 순종하고자 하는 이 심령이 올라오는 по 거고 воле Божией, да? Быть послушным. Вот такой дух уже добровольно появляется. 이것이 있기 И 때문에 поскольку есть все это, 내가 여기 있나이다 이렇게 и 말합니다. поэтому Исаия говорит, вот тут я. 이건 자원하는 심령이 올라온 사람이 할 수 있는 Это 말이에요. слово можно сказать только человеку, у которого уже появился этот добровольный дух уже. 이렇게 둘러보니까 Так он оглянулся вокруг, 아무도 손을 안 들거든요. никто не поднимает руку. 그러니까 자기 용기를 드러내기 위해서 И он 내가 갈게요. смело, с дерзновением говорит, я пойду, вот я, пошли меня. 그게 아니고 Не так это было на 그게 самом 아니고 деле. 마음에서 자기도 모르게 자원하는 Из сердца, 심령이 незаметно для него, вот просто добровольно он захотел это сделать. 주님 내가 여기 있지 않습니까? Господь, вот же я, 나를 тут 보내소서, есть, 이 말이거든요. поэтому пошли меня, вот что он хотел сказать. 이것은 하나님의 백성된 사람의 마음에서만 올라오는 거예요. Это может исходить только от сердца человека Божьего. 자, 그래서 Поэтому- 하나님의 일에는 거룩함이 필수적이다. Итак, в Божьем деле просто святость, она необходима, неизбежна. 구원이라는 것을 이렇게 생각해야 돼요. Вот насчет спасения нужно думать так. 내가 죄를 다 용서받았다. Я получил прощение всех моих 내 грехов. 죄사함을 받았다. Я прощен, 그래서 나는 의인이다. поэтому я праведник. 그 절반의 진실이에요. Но это 절반의 только 진실. половина пока что истины, только 진짜 구원은 наполовину. 그게 아니에요. Потому что истина спасения не в этом. 하나님이 나를 의인으로 인정해 주신다가 이것이 구원이에요. Спасение это когда Бог признал меня праведным. 근데 사람들이 이 부분을 생각을 안 해요. Но почему-то люди вот об этой части не думают. 나는 회개하고 구원을 나는 받았다는 거예요. Они 나는. говорят, я же покаялся, я получил спасение, я получил. 아, 복. А Бог что?
근데 하나님은요? А Бог что? 하나님도 인정하냐고요, Он 의인으로. признал тебя праведником также. 하나님이 인정한다는 거 어떻게 알아요? А как я узнаю, что Бог признал меня 내가 или 마음에 нет? 확실히 믿어야지 되는 겁니까? Это тогда только, когда твердо я верю, что Бог признал меня. 뭘 확실히 믿어요 Нет, 또. какая там еще твердая вера 이게 должна быть? 이게 뭐예요? Вот это что? 물이죠, 물. вода же, да? 그죠? 이거 물이라는 거를 자 확실히 믿어야 물입니까? 그냥 믿어도 물입니까? Эта вода будет только тогда, когда буду твердо верить, что это вода, либо это вода то, что есть вода, является водой. 어떤 것이 바다예요? Поэтому что будет вернее? 확실히 믿어야만 물입니까? Потому что вода только тогда, когда я буду говорить, что я точно верю, что это вода. 내가 확실히 믿는 것보다 더 중요한 게 Нет, 있어요. есть более важно, чем моя вера, убеждение. 하나님이 Это то, что Бог 나를 의인으로 인정을 해주시느냐? меня признает, что я праведный 그걸 теперь. 어떻게 알아요? 의인으로 인정해 줬다는 И как 거를 я узнаю тогда, что Бог меня признал праведным? 하나님의 말씀을 통해서 Через Слово Божие. 그 말씀대로 내가 되어 있으면 그 하나님이 인정한 거고 Если по Слову Божию действительно я оказался праведным, значит Бог меня оправдал. 어떤 쓴뿌리가 나 있으면 А если какой-то горький корень 그건 появляется, 아닌 거예요, 아닌 нет, 거. тогда нет спасения, 그래서 праведности. 자, 그다음에 이제 Затем, 두 번째 우리가 좀 생각해 볼 거 있어요. второе, вот над чем мы должны 자, подумать. 보세요. 이사야가 그러니까 Вот смотрите, Исаия, 하나님 앞에 섰을 때 когда стал перед Богом, 이제 자기의 소명과 사명을 он 받았어요. принял, да, свое призвание, это потом 현재의 미시오. 관점에서 봤을 때는 구원받은 사람에게 하나님께서 소명을 주시고 사명을 주신다는 얘기입니다. Это имеется в виду, что с точки зрения современности, да, сейчас, то и нам Бог дает призвание, миссии наделяет. 두 번째 하나님 앞에 서 있는 스랍의 모습을 봤어요. И второе, он увидел как раз вот этот облик серафимов, которые стояли перед престолом. 머릿속에 어떤 그림이 그려지시는지 제가 Я не 모르겠는데 знаю, вот сейчас, да, когда представляете серафима, какая картина нарисовывается у вас? в голове? 이사야 눈앞에 신비로운 광경이 딱 펼쳐지고 있는 Но что-то 거예요. удивительное, мистическое увидел этот Исаия. 하나님은 높은 보좌에 Во-первых, 앉으셨고 он увидел Господа, сидящего на 옷자락이 престоле 성전에 высоком, и 가득한데 края рис его наполняли весь 그 храм. 하나님 앞에서 경배하는 И вот 천사들이 эти серафимы, 거룩하다고 창하는 ангелы, 소리를 들었어요. они поклонялись Господу, и он слышал, как они говорили, что Бог свят. 근데 천사들이 어떤 모습이에요? А вот как выглядели эти серафимы на самом деле? 2절에 Во 보면은 втором стихе 각자 6 у 날개가 каждого из 있는데 них было по 6 крыл. 둘로는 얼굴을 Двумя 가리고 закрывал каждое лицо свое, 둘로는 그 발을 и 가리고 двумя закрывал ноги свои, 둘로는 날고 있다. и двумя летал. 그리고 하나님의 거룩하심을 찬양하고 И 있는 они 거예요. славили Господа, говоря, что Он свят. 하나님을 경배하는 이 스랍의 모습 속에서 И вот в этом облике серафимов, да, которые славились и поклонялись сейчас Господу, 그리스도인이 어떠한 모습으로 하나님을 섬겨야 되는가 하는 문제를 발견할 수가 있어요. вот здесь вы можете обнаружить, вот как христиане, да, должны служить Богу, Господу. 첫 번째, 그 둘로는 얼굴을 Первое. 가리웠다. Обратите внимание, что двумя закрывал каждое лицо свое, двумя крыльями, да? 즉, 두 눈으로 하나님을 직접 못 봤다는 얘기예요. То есть имеется в виду, что когда он закрыл, он своими глазами не мог напрямую видеть Бога. 하나님에 대한 두려움과 존경심을 Здесь 갖고 있는 говорится 거예요. о том, что он имел какой-то страх, да, вот это вот страх Господний перед Богом, почитание и страх. 그래서 하나님을 경외하는 태도를 발견해요. То есть он был в страхе Господнем, вот это показывает. 그들이 얼굴을 가리웠던 거는 И то, что они закрывали лицо, каждый, 하나님의 절대적인 거룩하심 앞에 서 있기 때문에 а потому что они стояли перед этой абсолютной святостью Божией. 그래서 눈을 가리워야만 했던 И 거예요. поэтому они вынуждены были закрывать лицо свое. 우리도 Это 마찬가지입니다. касается и нас. 죄인으로서 Если мы будем грешники, 하나님 앞에 설 수 있는 자격이 전혀 да, 없어요. у нас абсолютно не было вот это право стоять перед Богом. 그리스도의 구속이 없다면 Вот если бы не было искупления Христом в 우리가 нас, 어떤 눈으로 그 거룩하신 Да. 하나님을 볼 수 тогда 있겠어요? какими глазами мы бы могли видеть этого святого 그런데 Бога? 우리는 하나님 앞에 설 수 있는 특별한 권리를 가진 겁니다. Но теперь 이제 мы имеем вот это особое право стоять перед Богом, 우리는 새 사람이 된 거잖아요. поскольку мы стали новыми людьми. 새 사람이 되었을지라도 И даже если стали новыми людьми, 여전히 두렵고
두렵고 떨리는 마음으로 항상 하나님 앞에 서 있어야 되는 Мы должны в 겁니다. страхе и трепете всегда стоять перед Богом. 그래서 그리스도인으로서 살 И 때에 когда будем жить как христиане, 내가 하나님 앞에 서 있다라는 생각을 딱 붙잡아야 돼요. прежде всего мы держимся за эту мысль. Я стою перед Богом всегда. 무엇을 할 때도 Что бы 마찬가지예요. мы ни делали. 내가 하나님 이 거룩하신 하나님 앞에 지금 서 있는 거다. Я сейчас стою ведь перед святым Богом. 그래야만 신령과 진정으로 예배할 수 И 있는 тогда 거예요. я буду поклоняться Господу в духе и истине. 그 다음에 그 둘로는 발을 가리웠다. И двумя закрывал ноги свои. 동양 사람들 풍속 속에 Вот обычай есть у восточных людей, 손님들이 왔을 때 когда пришли гости, 그냥 맨 발로 나가는 ни в 법이 коем 없어요. случае босыми ногами нельзя находиться среди гостей. 발을 가리워요, То 발을. есть всегда либо закрывают подолом платья 동양 ноги. 사람들 중에 그런 에티켓이 Ну, 있어요. такое есть правило этикета среди восточных людей. 네, 그것이 азиатов. Это говорит о том, 상대를 높이고 что 나를 ты 낮춘다는 표시거든요. возвышаешь гостя, да, твоего оппонента, а сам себя смиряешь. 둘로 발을 가리웠다 그 И вот 말이에요. здесь что означает тогда? Двумя крыльями закрывал ноги свои. 겸손한 ма음과 Это говорит о только смиренном сердце 자기를 человека. 부인하는 태도를 나타내는 И 거예요. то, что он себя отвергает, вот такое мы видим отношение. 교만한 사람은 하나님을 결코 섬길 수가 없습니다. Потому что надменный человек, горделивый, ну никогда он не может служить Богу. 항상 자기가 연약하다는 것, А когда всегда осознаешь, что ты слаб, 그리고 перед 항상 Богом, да, 자기가 부족하다는 것을 что 아는 вечно 거죠. тебе чего-то не хватает, ты 그러니까 осознаешь. 당연히 하나님 앞에 굴복하고 Естественно, поэтому ты покоряешься перед Господом. 형제 자매 Да? 앞에서 높은 목소리, 큰 목소리를 낼 이유가 И 없어지는 перед 거예요. братьями и сестрами у тебя нет причины возвышать голос свой. 그것이 신앙의 성장입니다. Это и будет как раз фактором роста веры. 그 신앙이 성장하면 성장할수록 И чем больше растет наша вера, 그 사람은 더 겸손해지는 게 то 맞아요. есть будет верность, что этот человек будет все больше смирять себя. 그래서 그리스도인이 마음을 높이면 А когда христианин будет возвышать свое сердце, 그 다음에는 뭐가 а 있을까요? потом что за этим последует? 바로 하나님의 낮추심이 뒤따라와요. А затем обязательно Бог тебя так смирит, так тебя 그래서 опустит. 교만은 멸망의 선봉입니다. И поэтому вот эта вот гордыня является предшествием погибели. 그래서 멸망하는 그 사람 망하게 됐다라는 첫 번째 징조가 뭐냐? И это, что человек сейчас идет на погибель, либо погибает, а первым признаком что будет? 마음을 높이는 Когда он 거예요. возвышает сердце свое. 아, 저 Вот. 사람 곧 И 망하겠다. глядя 이렇게 на 생각하면 него, 틀림없이 맞아요. нужно думать так, о, скоро он погибнет. 곧 하나님이 낮추시겠다. Вот-вот Бог его так смирит его. 하나님보다 더 높아진 모든 것들을 하나님은 끌어내리십니다. Все, что хочет возвыситься, да, над Богом, да, Бог просто сталкивает вниз. 우리 마음에서도, И в нашем сердце, это, 생각에서도, в мыслях 우리의 наших, 생활에서도, 행위에서도. в жизни, поступках. 그래서 하나님이 가장 높이 들린 보좌에 앉아 계신 И вот 거예요. поэтому Бог всегда сидит на самом высоком престоле. 그래서 겸손을 나타내는 거예요, 겸손. И таким образом, покрывая ноги, показывая свое 그 다음에 나머지 두 смирение. 날개는 А 뭐예요? вот остальными двумя крыльями что он делал? 날아야죠, 날고. Летал, летать должен был. 이게 뭔 말일까요? 날고 Как 있다는 это, 게. что имеется в виду здесь? Что 하나님 двумя летал. 말씀에 즉시 순종할 준비가 돼요. 어디든지 날아갈 준비가 돼 있는 거예요. Летал это означает, что всегда ты должен быть готов тут же проявить послушание Слову Божьему. Просто полететь всегда ты должен быть готов. 적군이 쳐들어왔다. Вот враги наступают, 엥 하고 사이렌 불어요. сирена там звучит. 그러니까 이제 그때 막 비행기로 막 옷 입고 달려가요. И тогда вот эти, вы видели, военнослужащие надевают каски, костюмы, бегут своим самолетом, там, оружием. 그런 군대 없어요. Но, 요즘 그런 군대 없어요. но сейчас такой армии нет. 얼마나 미사일 같은 게 빠른데. Сейчас такие ракеты быстрые, да? 아예요. 어떻게 하고 있는 줄 아세요? Знаете, это ж какая идет подготовка такая бы. 엥 하고 울리면 옷 입고 뛰어가는 것이 아니에요. И сейчас не такое время, когда сирены вот сирены 아예 처음부터 떠 있어요, и 하늘에. ты бежишь, да. Нет, с самого начала ты уже как бы на воздухе уже. 그거 아셔요? Вы знаете об этом? 러시아 공군도 아예 떠 있어요. То есть ваши вот, военно-воздушные силы российские, они тоже уже в воздухе, уже в воздухе находятся. 언제든지 Чтобы всегда было. 모든 비행기가 교대로 가면서 항상 하늘에 비행기가 떠 있어요. То есть, оказывается, эти самолеты всегда в воздухе, просто посменно. 명령만 내리면 즉시 가서 폭격할 Как 준비가 돼 있는 только 거. приказ, чтобы они тут же они полетели и начали атаковать. 하나님 앞에서 천사들이, 스랍들이 То же самое, вот эти 이렇게 серафимы 날고 перед 있는 Богом, когда они двумя летали крыльями,
그래서 하나님의 말씀에 순종하는 Во-первых, 거는요. они всегда были готовы быть послушным Слову Божьему, 스라주예요, 스라주. чтобы было тут же было 뭐 좀 послушание. 생각을 해보고요. А не так, как сейчас. Ну, дайте мне сейчас подумать 하나님 뭐라 немножко. 그럴까요? И тогда что скажет Бог? 그래, 너 집에 가서 혼자 많이 생각해. Ладно, иди домой, сколько вдоволь хочешь, думай один. 즉시 나는 이해하는 사람하고 일할 А я 테니까. буду работать с тем, который скажет тут же «да». 그러니까 그리스도인은요. Поэтому, если мы христиане, 다 일단 뭔지 몰라도 다 하고 보는 거예요. мы даже не понимаем, что мы скажем сначала «да», а потом уже начинаем соображать. 다 했는데. А если сказали «да», 내가 할 수 없는 일이네요. а тут видишь, не, ой, это что-то я не могу с этим 걱정 справиться. 마세요. Не переживайте за 다 это. 하고 나가면 할 수 있는 능력도 주는 거예요. Если сказали «да» и пойдете, Бог даст и силы справиться. 그러니까 교회 안에서 어떤 작은 일이라도요. Поэтому в церкви любое маленькое какое-то дело, да? 내가 여기 있나이다 나를 보내셔서 다 Чтобы, 해보세요. вот попробуйте сказать, вот я, пошли меня и скажите «да». 100살 먹었어도 주님이 쓰셔요. Даже 100 лет кому-то Бог использует. 능력 주셔요. Даст силы. 나는 나이가 들어가지고 чтобы 뭐 не было. 하네 못하네 내가 뭘 하겠냐고요. 왜 못해요? Когда вы говорите, нет, я уже в возрасте, я это могу сделать, я это не могу. Ну почему не можете-то? 100살 먹었으면 Если 100 лет 100살 исполнилось, 먹은 사람이 할 수 있는 일이 있는 все равно 거예요. находится дело для этого 100-летнего человека. 스스로 늙은 사람이 돼가지고 스스로 А когда мы сами себе старим, 스스로 쓸모없는 사람을 자꾸 만들어요. все время производим из себя человека, формируем, который ни на что не годен. 그거 세상 생각이에요. И 세상 это 생각. миру так думает, миру. 뭐 나비엔시 들어가면 벌써 이미 사람도 아니에요. 자기는. Получается, если уже пенсионер, все, я уже не человек, да? 맞아요? Разве так? 사람이 많으니까 할 수 없이 그런 제도를 만든 거지만 Просто людей много на этой земле, поэтому система пенсионная вот так придумала 그건 государство. 필요하지만 그건 악이에요. Оно нужно, но на самом деле это для человека зло, 사실은 фактически. 그런 게 어디가 있어요. Ну где такое есть перед Господом? 그래서 Поэтому, 나이가 들었다고 하나님 섬기는 데 있어서 что касается служения Бога, да, Богу, а ты в возрасте, 나는 나이가 젊어서 либо от того, что я молод, 그거는 변명, 핑계, это просто оправдание, мы находим 다 하고 оправдание. 가면은 다 할 수 있어요. Если 다 하면. скажем, да, пойдем, да, все можно сделать. 그래서 천사들이 이런 모습입니다. Вот такие были серафимы. 그래서 И 마가복음에는요. вот Евангелие от Марка, 소외복음이라고 вы 소외복음. говорите, что это Евангелие вала, да? 세상에 일하러 오신 예수 그리스도. Здесь подразумевается Иисус, который пришел в этот мир трудиться, как 손은 Бог. 멈추지 않고 Ведь 계속 일하는 Бог 거예요. беспрестанно работает, 그러니까 работает на поле. 마가복음에 보면은 곧 즉시라는 말이 얼마나 많이 И 나오는지 поэтому 몰라요. Евангелие от Марка, вы бы знали, сколько слов таких, вот тут же, и прям сразу такие слова. 순종에도 점수가 있다는 거 아십니까? Вы знаете, 순종에도. в любом послушании есть свои баллы оценки. 자, 베드로에게 Вот Петру, 나를 쫓으라. следуй за мной. 뭐라 그랬어요? И что он сказал? 그물 던져버리고. То есть бросил сети 아니 тут же, да? 어부한테 그물이라는 거는 가장 귀한 거예요. Ведь сеть для рыбака это же чуть драгоценность. 근데 다 던져버리고 Он все это бросает. сети. 그것보다 더 귀한 주님 따라가는데 Для него важнее следовать за Господом. 즉시 그물을 버리고 따랐다고 이렇게 돼 있어요. Написано, что тотчас он бросил сети и последовал за ним, за Господом. 하나님 잠깐만요. А мог бы сказать, Господь, да, подожди 저녁에 чуть-чуть. 집에 가서 생각 좀 해보고요. Позволь мне домой пойти, подумать, 아내하고 좀 поразмышлять. 교제해보고요. Немножко посоветоваться с женой 친구들하고 моей. 좀 얘기 좀 Да, 해보고요. перед всей семьей это обсудить этот вопрос. 제가 내일 말씀드릴게요. И завтра я тебе отвечу. 그리고 순종했어요. И вот он проявляет послушание. 순종은 맞아요. Послушание-то да. 점수로 치면 몇 점 좀 돼요? А если да, поставить оценку, какую оценку можно поставить? 즉시 간 사람은 100점. Человек, который тут же откликнулся и пошел, 100 баллов получает, да? 잠깐 생각해 보자고 한 А кто сказал, 사람은 дайте подумать немножко? 성경에 그런 거 В 없지만 Библии такого нет примера. 50점 이상은 안 될 Наверное, 거예요. менее 50 баллов. 하나님이 뭘 기뻐하시겠어요? Ну чему? Неужели Бог будет радоваться такому человеку? 교회 안에서도 마찬가지예요. Это происходит и в церкви. 새해가 되면 Вот когда Новый год, 이제 임원들을 이렇게 세우는데 когда служители новых ставят там, 어떤 사람이 그래요. и кто-то говорит, 나한테 물어보지도 않고 세웠대. ну даже 물어보지도 меня не 않고. спросили и поставили меня, говорят. 그래서 기분 나쁘시냐고 내가 Я говорю, что 물었어요. из-за этого настроение у вас упало? 안 물어도 즉시 이해할 사람인 줄 인정이 되기 때문에 그냥 임원이라고 말한 признавали 거예요. вас, что вы даже не спрашивая вас, вы готовы будете, да, исполнять это служение, поэтому поставили. 그게 무시한 게 아니고요. 존중한 거거든요. Это не значит, что вас игнорируем, наоборот, проявили уважение к вам. 믿음이 그만큼 안 되니까 Но когда веры вот настолько нет, 내년에요 자매님, 형제님 뭐 이런 것 좀 할 수 있겠어 이렇게 묻는 거예요. 안 되니까 되면 그러고 왜 물어요? вот когда нет доверия, вот тогда спрашивают этого человека, вы могли бы вот такое служение вести в новом году?
자, 어떤 것이 더 Вот 좋겠습니까? разница. Поэтому 물어보고 что 하는 것이 лучше? 좋겠습니까? 안 Спросить 물어보고 하는 것이 더 этого человека 좋겠습니까? назначить, либо не спрашивая назначить, чтобы 안 묻고 하는 것이 훨씬 더 좋은 거고 영광스러운 второе, 거예요. намного лучше, это более славно для него. 세상의 생각을 딱 가져와가지고 나한테 물어보지도 않고 А когда с мышлением этого мира, да, он приходит и говорит, что, почему меня не спросили, уже назначили. 하나님한테 그렇게 한번 얘기해 보세요. Пусть он вот так перед Богом 하나님 왜 скажет. 나한테 묻지 않고 이렇게 저렇게 했냐고 Почему 해보세요. Бог не спросит меня вот так и 그 так 사람 ты 그렇게 하고 делаешь? 있는 거거든요 지금. Ой, получается, этот человек так и поступает. 하나님이 조금만 기뻐해요. 그런 사람은 Тогда 조금만. человеку, Бог только чуть-чуть будет радоваться этому человеку. 자, 그래서 이 하나님을 Вот этого Бога. 온전히 경배한다는 걸 우리가 어떻게 알 수 Как 있느냐? мы можем узнать, что полностью человек поклоняется этому Богу? 딱 한 가지 방법밖에 없어요. Полное поклонение. Только один способ есть. 오늘 하루를 살아가면서 Проживая сегодняшний день, 혹은 실제로 내 인생 속에서 либо в своей реальной жизни 하나님의 человеческой, 뜻과 하나님의 말씀에 철저하게 순종하는 거예요. когда ты вот полностью проявляешь послушание Слову Божьему, воле 그것이 Его, 하나님께 기쁨이 되는 거예요. вот это и будет радостью для Бога. 이스라엘이 예물과 희생 제사를 끊임없이 드렸어요. 한 번도 멈추지 않고. Израильтяне никогда не останавливались, да без конца приносили дары, жертвы Богу. 근데 하나님 뭐라고 Но что 하셔요? же Бог говорит про 너희가 них? 쓸데없이 내 마당만 밟고 있다 그 Вы 말이에요. приходите только топчете дворы мои без толку. 그게 뭐예요? Что он имел в виду? 어지간히 폼 잡아라 그 말이에요. Но имейте в виду, что ну как бы придите в себя чуть-чуть. 왜? 마음이 멀어요. Вы 마음. знаете меру, почему? Вы сердцем далеки от меня сейчас. 마음은 하나님한테서 멀면서 Сердцем вы стали далеки от Бога, 겉으로는요. а внешне 모든 일을 다 하나님 뜻대로 하는 것처럼 보이는 거예요. кажется, что вы все делаете по воле Божией. 주님이 기뻐하시는 것은 А что угодно Богу, 내가 Господу. 가져오는 것을 기뻐하는 게 Он 아니에요. будет радоваться не тому, что я буду приносить Ему. 순종이 제사보다 낫고 Когда послушание лучше жертвы. 듣는 것이 수양의 기름보다 더 낫다 그랬어요. И когда сказано, что вот лучше вот этого елея всякого слушания. 하나님의 놀라운 역사는 Удивительная история действия Божия 항상 순종할 때 나타나는 겁니다. проявляется всегда только тогда, когда есть послушание и 그래서 соблюдение. 요셉이 한번 생각해 보세요. Вот давайте 천사들의 모습. подумаем вот эти о трех обликах серафимов. 첫 번째 경외하는 모습. Первое, то, что они поклонялись, ходили в страхе Господнем, 그다음에 да? 겸손한 모습. почитали, боялись, потом это смирение у них, 그다음에 순종하는 모습. затем послушание у них стоит. 이것이 진짜 신약이든 구약이든 하나님의 백성의 모습이에요. 이게 진짜 모습이에요. Что, независимо от Ветхий Новый Завет, вот это истинный облик людей перед Богом. 자, 그래서 Поэтому 그다음에 세 번째가 이제 8절에 있는 것처럼 사람을 부르시는 건데요. Итак, вот третий пункт, когда написано в 8 стихе, как Господь Бог призывает людей. 하나님이 부르시고 보내실 때는 И когда Бог призывает и отправляет, посылает, 이 모든 것은 하나님의 권리입니다. в 전적으로. этом мы видим, что это полностью только авторитет Его, власть Божья. 언제나 선한 목적을 가지고 있다고 믿어야 되는 거예요. И мы должны всегда думать о том, что у Бога всегда есть благие намерения, цели по 그리고 отношению к 보내심을 нам. 입은 자는 Поэтому, а тот, кого Бог посылает, 그 보내심에 합당한 사람으로 반드시 변화시켜 주셔요. и Бог будет обязательно менять этого человека, чтобы он достоин вот этого призвания. 하나님은 악한 자는 보내지 않지만 Бог не отправляет нечестивых людей. 부족한 자는 보내셔요. Но у кого что-то не хватает, да, слабой стороны, вот этих людей Он посылает. 네, 그 사람이 순종만 한다면 Поэтому, потому что если только этот человек будет проявлять послушание, 나의 부족함이냐 연약함은 하나님께 아무 문제가 안 тогда 돼요. перед Богом никакой проблемы нет, что если у него слабые какие-то стороны, что-то чего-то не хватает. 왜 그럴까요? Почему так? 하나님이 나만 보내는 게 아니고 Потому что Бог же не только меня отправляет, 나와 함께 가시거든요. Он сам будет со мной идти. 내 부족함과 연약함이 왜 문제가 안 И 되냐면 почему для него не будет проблемы, мои какие-то слабые стороны, изъяны? 나와 함께한 하나님에게 모든 능력이 있기 때문에 Потому что вся сила есть как раз у Бога, который идет со мной. 그러니까 나는 그런 거 잘 поэтому 못하는데요. Когда я скажу, я вот это не умею делать хорошо, 뭐 잘해서 시킨 줄 알아요. а он 뭘 думает, что, 잘해서 시킨 줄 알아요. что Бог будет использовать это только тогда, когда он что-то хорошо делает. 그거 아니고요. Нет ведь, нет. 하나님이 함께 계셔서 공급해 주실 걸 Бог 믿기 сам, 때문에 потому что есть вера, да, что Бог со мной, и когда нужно будет, Он будет меня подкреплять в своей 내가 силе. 여기 있나이다 나를 보내소서. И вот эти слова, вот я пошли меня. 이사야는
아주 빠르게 대답했어요. Исаия, смотрите, он быстро ответил, да? 깨어있는 사람은 Человек, который находится в бодрствующем состоянии, бодрствует, 준비되어 있는 это 사람이거든요. человек уже готовый, да? 그 사람은 이미 날고 있는 Подготовленный. 사람이에요. 두 날개로. Это тот уже летает этими двумя крыльями. 그 사람이 하나님께 쓰임 Вот 받습니다. такой человек будет использован Богом. 그래서 이제 여기 보면은 주여 어느 때까지니까 10절 끝에 그렇게 나왔죠. В 10 стихе, да? 11절인가 В 11 11절에. стихе. Надолго ли, Господи, сказал я, говорит. 자, 언제까지예요? 언제까지? Надолго 지금 ли 이 это? 본문으로 То 봐서는 есть по Писанию мы видим здесь подкрывку. 바벨론에 의해서 심판을 받을 때까지 사역하는 거예요. Здесь имеется в виду, что он будет служить до того, как будет суд над Вавилоном. До суда над 그걸 우리에게 Вавилоном. 적용을 하면 Если применить к нашему времени, 하나님의 마지막 심판이 나타날 때까지 우리는 하나님의 일을 하는 겁니다. то есть мы будем выполнять Божье дело до последнего суда, пока не начнется последний суд 근데 그 Божий. 모든 하나님의 일에 우리가 부름받고 나서는 근본적인 기초가 뭐냐? Ну хорошо, вот то, что мы призваны, да, теперь на Божье дело, что является как бы основанием, на основе чего Бог нас призывает? 13절에 보면 В 13 다시 стихе. 읽어봅시다. Прочитаем еще раз 13 стих. «И если еще останется 10-я часть на ней и возвратится, и она опять будет разорена, но как от теребинфа и как от дуба, когда они срублены, остается корень их, так святое семя будет корнем ее». 여기 하나님의 은혜를 한번 생각해 보세요. Давайте здесь мы посмотрим о Божьей, подумаем о Божьей благодати. 이스라엘은 끊임없이 불순종했는데도 Несмотря на то, что Израиль без конца проявлял непослушание Богу, 거룩한 씨가 이 땅의 그루터기다. но все равно вот остается святая, вот этот вот оставшийся корень есть 여기 святой. 이 땅의 그루터기가 뭐예요? Вот что является вот это корнем, оставшимся на этой земле? 이스라엘이에요. 하나님의 백성. Это Израиль, Божий народ. 근데 거룩한 그루터기라는 것은 뭐예요? Но почему он святой, оставшийся корень? 이스라엘이 마침내 하나님께로부터 돌이키고 Это когда Израиль наконец-то обратится к Богу. 그때까지 이스라엘을 보존하고 До этих пор Бог будет хранить Израиль. 그리고 그 중에서 메시아를 И 보내주시거든요. среди них же он отправляет Мессию. 그래서 거룩한 씨가 이 땅의 그루터기다 이렇게 И 말하는 поэтому 거예요. святое семя это и есть оставшийся корень. 그래서 복음이 예루살렘에서 시작하는 거예요. И вот благая весть потом начинается с Иерусалима. 그 Да? 예루살렘의 중심에 예수 그리스도가 있었던 겁니다. И в центре этого Иерусалима был Иисус Христос. 그래서 이렇게 할 수 있었던 모든 것의 기초가 뭐냐? И вот что же является основой всего, то, что это могло произойти, 거룩한 씨인 예수 это 그리스도였기 때문입니다. семя, 있기 да, 때문입니다. святое семя, потому что было святое семя, это Иисус Христос. 복음이 예루살렘에서 시작해서 Когда благая весть пошла с Иерусалима, 사마리아와 зашла до Самарии, 땅 끝까지 до 이르러 края земли, 내 증인이 되리라 이렇게 когда 말했잖아요. мы должны быть свидетелями. 그 복음이 시간이 흘러서 여기 뜨베리까지 온 거예요. И вот эта благая весть, начавшаяся с Иерусалима, текла и дошла до Твери. 여기 뜨베리에서 멈출 것이냐? Но как вы думаете, в Твери должна остановиться эта благая весть? 아니면 넘어갈 것이냐? Либо должна дальше идти? 그거는 여러분이 하나님의 어떠한 사람이냐가 중요한 거예요. Поэтому очень важно, какие вы люди перед Богом. 그래서 올해는 Поэтому в этом году 뜨베리 교회 식구들이 조금 새로운 마음으로 хотелось бы, чтобы вы верующие церкви в Твери с каким-то новым сердцем, настроем, да? 이런저런 이유 다 뒤로 하고요. Вот отложив все ваши причины, вот немножко в сторону, всякие причины, 우리 оправдания. 가운데 주님이 계신다는 생각을 딱 붙잡고 Всегда держаться за мысль, что среди нас Господь есть. 서로 да? 하나가 되고 Мы 사랑하는 были в 가운데 едином духе, в любви. 어떻게 복음을 전할 것인가? И вот подумать, как же благовествовать людям, 2020년이 끝나기 전까지 чтобы до окончания 2020 года, 너무 멀어요. конечно, кажется, о, это еще далеко, 8월에 우리 수양이 있으니까 но поскольку уже в августе у нас будет летняя конференция, 지금부터 한 6개월 동안 с сегодняшнего дня где-то 6 месяцев, 구체적인 목표를 정해. 구체적인 목표. конкретную цель вот поставить себе, да? 나는 올해 누구 전도할 거냐? Кому же я сегодня в этом году должен благовествовать? 누구 전도하실래요? Кому будете вы? 뭐 작년처럼 그럭저럭 또 한 해 그냥 지나갈까요? Либо вот как в прошлом году, да так, проживем, и вот так же. 구체적인 계획 И 세우세요. вот теперь надо конкретные планы ставить 그래서 уже.
기도하고 Конечно, помолиться, 돌아가셔가지고 вернувшись домой, 나는 누구를 전도할 것인지 подумать, кого же я должен был, кому 딱 한 사람 благовествовать. 정하세요. 한 사람. Одного только выберите, одного. 이제 두 사람도 아니고 한 Я 사람만. прошу не двоих, даже одного. 그리고 기도를 И 시작하세요. начинайте молиться за этого человека. 기도를 한다면 А если помолились, 자, 이 사람을 어떻게 전도할 것인가에 대한 방법도 생각하게 потом, 될 거고 когда будете молиться, и даже подумайте о том, каким образом я буду ему благовествовать, каким 자, 그래서 способом. 다음 주에 올 때는 И когда, чтобы в следующий раз, когда я приеду, 한 사람을 정해가지고 오시고 я приду, да, когда, 한 사람 정해가지고 может, я 오시고 определю какого-то человека и вместе с 그리고 ним 그 사람을 приду. 위해서 기도 부탁하세요. И потом скажите, что вот у меня есть такой человек, и чтобы все помолились за него. 그래서 교회는 스피속 딱 만드세요. 스피속. И пусть будет список вашей церкви. 뭐 한 사람 전도 안 하면은 큰일 나겠네. 아니 큰일 안 나요. 안 해도 돼요. Нет, огромной беды не будет, если вы кто-то не приведете это, не будете благовествовать. 뭐 우리가 공산당도 아니고 그걸 했냐 안 했냐 따지지도 않아요. Мы не будем, как коммунисты, требовать, ты выполнил это или нет. 그렇지만 Но тем не менее, 적어도 우리 마음에서 минимум хотя бы сердце свое, 한 사람씩은 정해서 хотя бы одного человека определить уже. 우리 공동의 스피속을 만들려고 И 공동의 общий 스피속. список, составить такой общий список. 그래 일주일에 적어도 한 번은 И хотя бы раз, 그 스피속을 보면서 그 사람들 구원받기를 기도하라고요 일일이. чтобы вы молились, глядя на этот список, чтобы за каждого 여러분들이 промаливали. 그 기도를 일주일에 한 번이라도 할 수 있다면 Если вы хотя бы один раз в неделю вы сможете помолиться за них, да, 아니면 더 либо, 제가 적극적으로 권면하면 если более активно я вам хочу порекомендовать, 매일 기도할 수 있다면 если вы каждый день сможете даже молиться за них, 그러면 1년이 지나기 и 전에 поэтому да, еще года не пройдет, 하나님이 선한 결과를 보여주실 거예요. Бог покажет вам благие какие-то плоды хорошие. 틀림없이 보여줄 겁니다. Точно покажет хорошие плоды. 실제로 우리가 전한 복음을 통해서 한 사람이 구원받아야 교회가 힘이 생기는 거예요. То есть уже церковь это тогда, когда хотя бы один человек через нашу благую весть еще появился, да, получил спасение. 맞죠? Верно ведь? 새 사람 하나 오면 얼마나 기쁘고 힘나요. А тем более, если новый человек появится, у вас будет такая 세상에 радость, сила 중요한 일 появится. 많겠지만 Конечно, в этом мире в этом мире много у вас дел. 하나님께 이보다 더 중요한 일이 Но 어디가 для 있어요. Бога ведь это самое важное дело, то, что 맞죠? приведете нового 그래서 человека. 여름 수양회까지 Поэтому до летней конференции 한 사람 전도한다. я буду благовестить этому человеку, 이걸 내 소명으로 삼으라고요. чтобы это было моим призванием. 구원받은 지가 언젠데 А то я уже сколько уже лет назад получил 나는 спасение, 여전히 나 혼자 와요. а все 여전히. так же я один прихожу. 뭐, 교회 사람 많이 불리자 그 말 아니에요. Я не веду, давайте побольше людей собирать здесь. 교회가 있는 이유가 Ну 뭔데요? для чего церковь-то существует? 그리스도인 이 땅에 존재하는 이유가 뭐냐고요? Цель существования христиан на этой земле 복음 전하는 거예요. 복음 это 전하는 거. благовествовать. 복음 전하지 않는 교회는 죽은 겁니다. 이미. Потому что церковь это уже мертвая, да, если она не благовествует. 사도행전 20장 Деяние 20 глава, 20장 24절입니다. 24 стих. Деяние 20 глава, 24 стих. «157 страница, 20 глава, 24 стих. «Но я ни на что не взираю и не дорожу своей жизнью, только бы с радостью совершить поприще мое и служение, которое я принял от Господа Иисуса, проповедовать Евангелие благодати Божией». 바울이 Это 말합니다. Павел так говорит. 하나 나의 달려갈 길을 내 달려갈 길이 있다는 Что он 거예요. говорит, что у меня есть свое поприще, да, дорога, по которой должен бежать. 주 예수께 받은 사명이 있다는 То есть 거예요. имеется в виду, у меня служение есть, 그의 사명이 뭐예요? призвание, призванное от Господа. В чем оно? 하나님 은혜의 복음을 전파하는 일이에요. Проповедовать Евангелие благодати Божией. 그렇게 인생을 살다가 인생을 마치려고 합니다. И вот он хочет вот так вот прожить жизнь и завершить эту земную 이 жизнь. 일을 위해서 자기 생명을 조금도 귀하게 И он говорит, 생각하지 что я 않았다. абсолютно не дорожу своей жизнью ради этого. 바울은 Павел, 바울이 달려가야 될 길이 у 있었어요. Павла был свой путь, по которому он должен был бежать. 베드로는요. А у Петра, 베드로가 달려가야 되는 길이 있었던 также у 거예요. Петра был свой путь, по которому должен 우리 идти. 개인은요. А для нас каждого 하나님 앞에서 우리 개인이 달려가야 될 길이 있는 거예요. тоже получается перед Богом есть путь, по которому мы бежим. 그리고 하나님께 받은 사명도 있는 Есть 거예요. призвание у каждого из вас. Бог 복음 призвал вас. 전하는 사명은요. 모든 그리스도인에게 주신 거예요. 모든 Вот это призвание, 그리스도인에게. благовестие дано каждому христианину, каждому 우리가 дается. 그 일을 위한 거라면 Если мы для этого существуем,
우리의 생명을 귀한 것으로 여길 필요조차 없어요. Так, если мы не для этого существуем, тогда зачем ценить нашу жизнь? 그래서 그런 어떤 분명한 목적과 방향을 가지고 인생을 살아야 됩니다. Поэтому мы должны жить все же в этой жизни, да иметь вот эту четкую цель. 자, 이사야의 대답을 한번 생각해 보세요. Опять вспомним, давайте, что говорил, как Исаия ответил. 내가 여기 Он 있나이다. говорит, вот я, 나를 보내소서. пошли меня. 이것이 여러분의 올 한 해의 답이에요. Да 여러분이 будет 하나님께 это 드려야 될 답이에요. ответом, который вы должны дать перед Господом в этом году. 내가 여기 있나이다 하나님. Что сказали, вот я, Господи, 나를 보내소서. пошли меня. 이것이 무슨 전도자에게만 해당되는 얘기가 되겠습니까? Неужели эти слова должны подходить только вот этому проповеднику? 그래서 여기다가 딱 내가 여기 있나이다. 나를 보내소서. 집에 거울 앞에다가 다 좀 자매님들 붙여놓고 형제들도 좀 붙여놓고 Братья и сестры, дома прямо напишите там какой-то плакатик такой, вот я, пошли меня. 집에서 나올 때 막 머리 다듬고 분 바르고 이런 것만 하지 말고 И не только увлекаться только тем, перед тем, как выйти на улицу, перед зеркалом, там, прихорашиваться, там, пудрить 오늘 내가 лицо. 나갈 때 지금 뭘 생각하고 나가야 되지? Так, сегодня я выхожу, о чем я должен, думая, выходить? 딱 한마디씩 읽고 나가요. 내가 여기 prочитайте. 있나이다. 나를 보내소서. Вот 내가 я. 주님 사명을 Пошли 받고 меня. 나갑니다. 오늘도 좀 그렇게 살자 그 말이에요. То есть я призываю вот так жить, вот я, Господь, Ты дал мне призвание, вот я, пошли меня. 아셨죠? Понятно, да? 그래서 올 한 해가 주님 앞에서 И пусть этот год перед Господом 이 뜨베리 교회가요 아주 든든하게 기초가 세워지는 그런 한 해가 됐으면 будет таким 좋겠습니다. годом, когда вот эта Тверская церковь, она твердо будет стоять перед Господом. 여러분이 깨어 있다면 Если вы действительно бодрствуете, 가까운 시간 안에서 하나님이 그 결과를 보여주실 거라고 생각합니다. я верю, что Господь Бог как раз в ближайшее время уже будет показывать результаты. 그래서 여러분만 있는 것 아니고 Помните, что не только вы одни есть, 다른 여러 교회가 함께 하고 있기 때문에 что и все другие церкви с вами. 하여튼 기억해 주시고 Помните об этом. 또 이 교회를 위해서 기도하는 사람들도 있습니다. Есть люди, которые молятся за вашу церковь в Твери. 그리고 특별히 어찌됐든 여기 우리 발레리 형제님 이 뜨베리의 필수적인 사람이에요. 반드시 필요한 사람. И поскольку брат Валерий, он является просто крайне необходимым человеком для вашей церкви в Твери, 반드시 필요한 사람이기 он просто 때문에 непременно нужен Господу. 기도하세요. Поэтому молитесь, пожалуйста, 건강도 회복시켜 чтобы 주시고 не только здоровье восстановилось у него, 그분에게 필요한 지혜와 능력을 чтобы 더해 Бог дал 주시기를 еще 여러분 같이 больше 기도해야 됩니다. мудрости, знания, да, чтобы вы вместе подвязайте все молитвы. 혼자 저절로 전도인 되는 사람 없습니다, 여러분. Потому что нет такого человека, который сам по себе захотел стать проповедником и стал. 성도들의 기도로 사람이 만들어지는 거예요. Человек 성도들의 기도로. формируется, проповедник, да, благодаря молитвам верующих людей. 그래서 여러분 기도 제목 1번 Итак, тема вашей молитвы первая. 뜨베리 지역에 복음 전하기 위해서는요. Для благовествования вот этой Тверской церкви, 이 교회의 인도자가 아주 중요한 거니까 поскольку очень требуется лидер вот этой церкви, 정말로 성경적인 복음 전도자가 될 수 있도록 하나님 도와주세요. 기도하셔요. чтобы Бог помог, да, чтобы вот этот проповедник вашей церкви был действительно истинным, в общем, глашатаем Слова Божьего. 그래서 여러분 이것도 아주 여러분의 중요한 숙제가 될 Это тоже 겁니다. для вас всех задание, для всех 아셨죠? важное задание. 그렇게 잘 하실 줄 Я 믿습니다. верю, что вы все это выполните, это задание. 그리고 그렇게 살고 있다는 얘기를 뭐 가까우니까 또 듣게 Но 되겠죠. поскольку рядом, я обязательно услышу, наверное, такую весть. 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 하나님 감사합니다. Благодарим Тебя, Господь Бог. 저희들 구속해 주시고 Благодарим за искупление наше. 소망 가운데 살게 하심을 감사합니다. И что даешь нам жить, уповая на Тебя. 먹든지 마시든지 Что бы ни 무엇을 делали, 하든지 ели или пили. 하나님의 영광을 위해서 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Помоги, Господь, чтобы жили только для славы Твоей. 특별히 이 뜨베리 교회를 든든히 Особенно, 세워주시고 Господи, укрепи эту церковь Твери. 이 교회를 통해서 더 많은 사람들이 구원의 은혜를 누릴 수 있도록 Чтобы 역사하여 еще больше 주시옵소서. людей, они испытали, насладились вот этой благодатью спасения через эту церковь, действию, Господь. 뜨베리 교회 성도 한 사람 한 사람 주님이 붙잡아 주시고 위로해 주시고 힘 주시옵소서. Господи, крепко поддержи каждого верующего в этой Тверской церкви, да? Дай утешение, Господь, ободрение, поддержи. 안으로 더욱더 사랑하고 밖으로 끊임없이 복음 전하는 교회가 될 수 있도록 역사하여 И действуй 주시옵소서. так, чтобы здесь вера была действующей любовью внутри церкви, а вне церкви, чтобы действительно пошло благовествование. 발레리 형제님 빨리 건강한 모습 회복해서 함께 교제할 수 있도록 또 은혜 베풀어 주시옵소서. И дай большую благодать брату Валерию, чтобы он быстро восстановил свое здоровье и находился в этом общении.
우리를 Во 구속하시고 имя Иисуса 부활하신 주 Христа, 예수님 이름으로 искупившего и 기도드립니다. воскресшего, возносим эту молитву. Аминь.